вами начинаем тему, которая называется «Решение конфликтов». То есть мы будем строить нашу беседу таким образом, что немножко буду рассказывать, и мы будем практически примеры разбирать. Потому что теория, ее можно очень долго говорить. Но давайте еще раз вспомним, на чем она основывается. На чем есть конфликт внутренний, есть конфликт внешний. Как мы говорили всегда, что такие есть 4 основы нашей жизни. Нужно посмотреть, откуда пошел конфликт. Давайте еще раз повторим. Дхарма – это что? Функция. Конфликт как может пойти? Когда мужчина или женщина прекращают выполнять свои функции, что-то заботится. Эхо. Функции прекратил делать. Например, вдруг война, а я уставший. На печи лежу, богиня рядом, ничего не надо. Ну что, хороший парень лежит на печи. Он же хороший парень. Хороший. Но он лежит на печи. Конфликт рождается? Рождается. Вот это называется конфликт, идущий от функций. Нарушение функций. Пришел домой человек, мужчина, и говорит, дай покушать. Он говорит, иди, там консерва в банке там есть. Возьми, открой. Вот там яйца, вот там сковородка, иди себе яичницу сделай. Вопрос, мужчина может себе яичницу сделать? Может. Есть мужчина, который очень хорошо готовит. Но когда он так говорит, иди в холодильнике возьми, какая будет реакция? Не понимаете, задача не то, что накормить мужчину. Можете не поварить, но это отношение, я не хочу выполнять свою функцию. Поняли идею? И он начинает что? Какая-то она странная. Печенье мне дает каждый раз на свидание, и берет пакетик сушеного чая, так вот заварил опять на батарею. У меня так было в юности. У меня была одна девушка-подружка, хотела даже не жениться одно время. Мне было там лет 16, наверное. Ну, хорошая такая, красивая. И когда она мне 3-й раз пакетик с батареей, я понял, Форест, беги. Как в этом фильме, Форест, беги. Тебя здесь ничего не ждет. Это будет блокадный Ленинград. И то там больше давали. И Форест бежал. Ну, что тут у меня бежал? Ну, что я такого сделал-то? Да ничего. Вот это называется конфликт, идущий от нарушения функций. Поняли? Можно долго про это говорить. Какие функции кто как нарушил. Но как человек может их не нарушать, если он не понимает своей природы? Поднимите руку, у кого были конфликты из нарушения функций? Женщины, мужчины тоже есть. А в чем заключался конфликт? Ну, давайте без имен, без конкретики, просто пример. Просто как от третьего лица будем говорить. Я пришла с работы, уставшая, я ничего не могу не готовить, не убирать. Вот, пожалуйста, сам себе что-нибудь там сооруди и съешь. Ну, кто пришел уставший? И я пришла уставшая и говорила так мужу. Женщина говорит мужу, я пришла уставшая, а ты все должен сделать. Ну, вот типа того, что вот вы говорили, там яйца есть, сковородка. Приготовить ничего, да? Себе сам приготовить. А, женщина сказала ему сам себе приготовить. Вот в точности, как вы описывали. Откуда корни? Он обиделся? Да. А почему те женщины работают? Можно претензии предъявить ей. Можно сказать, а ты чего так не говоришь вообще? А почему я работаю? Видите? Банальная сцена. Но она настолько актуальна. Почему женщина работает? И смотрите, еще интересный момент. Очень часто мужчины требуют от женщин красивой фигуры. Там много чего еще требуют. Красоты. Чтобы она еще ему ламбаду на ночь танцевала. А она может? Что получается? Во-первых, она работает. Когда приходит домой, что она делает дома? Она опять работает. А там еще сопливчики есть разные, бегают. Мама то, мама сё. Так, что она еще делает? Она еще ему готовит. Что она еще делает? Еще его надо как-то интимно удовлетворить. Какая-то холодная. Конечно, холодная, у меня уже жизни нет. Она думает, знаете, о ком, когда приходит домой? О подушке.
Не, подушки, подушка. Подушка мой муж. Плечо любимого – это моя подушка. Как можно от нее требовать этого, если у нее нет времени на свою женскую природу? Кама-шастра описывает, 64 вида искусства входят в понятие женщины. Представляете, как у нее работает? Изучать эти все виды искусства. Пение, музыка, танцы, ухаживание за собой. Вы знаете, чтобы себя украсить, нужно время. И долго. Что вообще себя украсить? Это и к тому же еще это целое искусство. Вот вы понимаете, что происходит? Но он начинает обижаться и говорит: ты вот мне не тут натворила, вот тут натворила, вот тут натворила. И она думает, как же его удовлетворить? Ну, она устала. При этом мужчина хочет красивую женщину, смотрит на своего, как говорится, заморыша, который сам что-то заморил, и думает, что-то она как-то уже не того. Знаете, как мужчина смотрит на женщину, которая, наверное, уже не того? Вот так смотрит. Вот так вот. И там пошла. О. Для мужчин очень важна красота, это правда. Но в чем причина? Поэтому что нужно сделать? Поменять старое на новое. И когда меняется старое на новое, та чувствует что? Не просто обиду, смертельную обиду. Детей родила, всю молодость отдала, жизнь отдала, пахала, работала, борщ готовила, чем-то она еще делала. Пыталась танцевать ламбаду, не получилось, заснула прямо на сцене, да? Не получилось. Еще там себе что-нибудь там порвала связки, там, пытаясь сделать шпагат. Понимаете, ничего не получилось. А меня просто сменили старую вещь на новую. Смертельная обида? Гад? Что надо сделать? Точно. Именно. Как помните, это в фильме Булгакова «Мастер и Маргарита»? Что бы нам сделать с этим надоедалый конферансье? Оторвать ему голову! Точно. Какая хорошая идея. Оторвать голову. Бегемот приступает. Вот бегемот. Это серьезное произведение, кстати. Очень серьезное. Это не шуточки там. Но дорогие. Не будете его. И голос милосердия иногда просыпается в их сердцах. Иногда. Одна из всего зала пожалела. Так почему же не жалко жену-то? Или любимую девушку, или женщину. Почему не жалко? Правильно, точно. Не потому, что он такой злыдня, плохой такой, бесчувственный, бессердечный, а он натворил, он не может, понимаете, у него сила влечения к женщине сильнее. Понимаете, сильнее, она начинает брать вверх. Тяга к красивой женщине начинает брать вверх. Он прекрасно понимает, что он творит. Ему очень больно. И вы поверьте, я 25 лет общаюсь с людьми, ему очень больно. Но не может. Красота взяла вверх. Или какие-то там еще, может, качества, которые не хватало для него лично. Кто страдает? Оба. А в чем была причина? С самого начала. Почему твоя женщина работает? О как? Нарушение какого закона? Кармы. А это и есть работа, но это женская. Если она следит за детьми, и она ничего не успевает, тогда найми нянечек. Это проблема не ее, поймите, это не ее проблема. Есть такая птица, называется павлин. Мне в Италии свозили павлинник. Одна женщина, там итальянка, она павлинов разводит. Знаете, мне интересную вещь показала. Оказывается, павлины не занимаются своими этими цыплятами. Их обслуживают курочки. Да, курочки обслуживают. Она ходит, подходит, наблюдает за ними, играется с ними. А курочки их обслуживают там. Я тоже был очень удивлен.
Он говорит, курей, говорит, приводишь, они их обслуживают. А Павлиночка, она боярыня, она царица. Сама не работает, шарфится. Я что хочу сказать? Почему приходится работать? Потому что опять не хватает денег, да? Почему их не хватает? Нет. Неправильно выстроенная позиция. Неправильная позиция выстроена. Вы думаете, что если будете вдвоем работать, то больше заработаете. Вы так думаете. Но эффект будет обратный. Вы получаете, можете, будете в 2 раза больше денег, но она будет болеть, вы будете болеть. Дети там, знаете, потому что у вас не будет времени на личные отношения. Они будут уходить. Так вот, женщина дает благословение мужчине. Он приходит домой, что он видит? Красивую девушку. Не замученная, не поникшим лицом. Еще у нее образы меняются периодически. Дом украшен. Это что, не ее работа? Кто заниматься должен с детьми? А что, ну сколько вы хотите отдохнуть, допустим, со своим мужем? Или вы там выделили неделю себе, неделю, 1 день, пятница ваш день. Это для начала. Можно на пятницу сдать ребенка куда-нибудь, либо пригласить человека, который будет наниматься, какому-то аниматору или какому-нибудь нянечку? Можно? Можно? Можно. Ну сколько это стоит? Ну не поешьте 1 день в ресторане, ну чуть-чуть съешьте в обед. Ну, можно сэкономить? И у вас 1 день любви будет. Ну, мне кажется, жена нормальная. И силы будут на все. Ведь очень много проблем из-за того, что нет сил. Просто нет сил. Ни у мужчин, ни у женщин. Может, пришел домой, наверное, массаж сделал. Или пошли в баню вместе, в сауну. Даем. Без никого. Почему в бане будете разговаривать о работе? Вы понимаете, это проблема сознания. Хотя бы 1 день. Поднимите руку, у кого не хватает времени на каму. Вы любите друг друга, но у вас нет времени на каму. Вы дома пересекаетесь. Понимаете, что происходит? Вы дома пересекаетесь. Привет, пока. Привет, пока. Привет, пока. И наступает истощение чувств. Вроде как у меня женщина постоянно рядом. И вот у меня мужчина постоянно рядом. Но он как-то пробежал, забежал. Он забежал домой, поспал, убежал. Или она забежала, поспала, убежала. Заметили, все время разъезжаемся. Вот это, понимаете, 1 день решает очень много вопросов. И вы знаете точно, что пятница – это ваш день. Выключайте все телефоны, идите куда хотите, отдыхайте. Танцуйте до утра. И тему поставьте. Вот это искусство камы. Как создавать праздники, как создавать то, как отдохнуть. Хорошо, как у нас отдыхают. Можно напиться, можно посидеть пообщаться. Это 2 разные вещи. Я очень часто наблюдаю, мужчины сидят, женщины о чем не разговаривают. Вот они сидят в ресторане. Женщины сами по себе вот скучают, и они разговаривают опять о чем? О работе. Ты зачем ты женщину пригласил к себе? Вот это культура. Это вопрос внутренней культуры. Вот кама, она этим занимается. Вот эти конфликты, откуда пошли? С нарушением дхармы. Раз. Страдает второе. Что? Кама. 2. Значит, у нас дыра в 2 местах. Можно предсказать дальше, как будет развиваться конфликт. Претензии будете предъявлять ему? Будете. А он что будет говорить? Будет тоже предъявлять. Какие мужчины будут ответные претензии предъявлять? Ну, давайте, что они обычно говорят? К примеру. Но основная суть претензий. Что он от вас ждет? Что он ждет от женщины? Что? А ее нет. А где вы ее оставили? На работе. Что ты требуешь? А вот если ты вот почему даже вот дяденьки богатые, у них есть такие, ну, такие как сейчас их называется, как называется, любовницы, да? А раньше это называлось наложницы. Знаете, в чем разница между наложницей и любовницей? Наложница никогда не лезла в чужой дом. Понятно? А любовница лезет.
создает такие ситуации, больные. Наложница это в Японии их называли еще гейши. Она гейша, она украшает жизнь мужчин, она вообще не дает их семью, детям ей тут не нужно вообще ни грамма. Он ей платит какие-то деньги, там что-то ей дарит. Все. Сейчас бардак. Она пришла, на ушко пошептала мужчине, он сравнил ноги своей жены, ее ноги, и говорит: да, дорогая, я тебя слушаю. Брось своих детей, иди ко мне. Я уже у твоих ног. Это слабость мужская. А почему такая слабость возникла? Глубочайший дефицит. Понимаете слово дефицит? И отсутствие вот этой вот темы, которая называется кама, как культуры таковой. Сначала гарем разводят себе, потом справиться не могут с этим совсем. Они, вот смотри, была одна, потом начинается две, три. Так, одна у меня тут работает, она уже замухрышка, все, вот эта молодая, красивая, дай-ка я с ней. Начинает с ней. А у него не хватает психических сил, у него он не владеет камой, он не умеет удовлетворить. Вот многие мужчины, которые хотят красивых женщин, они не знают, как с ними обращаться. Просто не знают. Давай, это кто с тобой? Опа, мальчик, подвинься. Есть очень красивые женщины, они венерианки. У них в шахте есть такое. Это деньгами ты их не купишь, там манера тоже имеет значение, там много чего имеет значение. Но он такую хочет, путаться начинает, понимаете? Этот мужчина начинает заваливаться. А женщина это смотрит на него как просто предатель какой-то и все. Вот когда начинается решение вот таких конфликтов с позиции «я на тебя обижена» или «я на тебя обижен», это приводит к чему? Дальше что будет? Не, сначала будет еще девочка другая. Но там он будет делать то же самое. Теперь он будет должен двоим. Это вся проблема в том, что мне вообще женщина не везет. Надо третью завести. Еще при этом по ребенку оставить у каждой. Видели таких кадров? Кадры из жизни видели такие? Вот так они путаются. Как решить этот вопрос? Давайте вам вопрос. Как решить этот вопрос? Будущее видите? Развитие ситуации. Без всякой астрологии. И без третьего глаза во лбу. Это понятно? Хотя это тоже не помешает. Детали увидеть. А это не то, что он. Это вы запустили модель. Вот я сейчас кнопку нажму в компьютере, запустить программу. Вы ее запустили, эту программу. Женщина на работе, мужчина дома. Это программа? Ну так а что вы хотите? Потом он требует уважения к себе. Ты меня не уважаешь, ты мне яичницу не приготовила. Ну там еще что-то. Понимаете, он воспринимает это как неуважение к себе. А как она его может уважать, если он исполняет мужские обязанности? Ну как? Ведь женщина что от мужчины ждет? Защиту. Вы помните, в прошлый раз, когда был на лекции, мы рисовали этот треугольник? Помните, рисовали? Сейчас я не хочу повторяться. Вот мы рисовали. А она же что ждет от него? Защиты. А он говорит: давай меня защищай. Иди на работу. А многие говорят: что сидишь дома, иди. Вы понимаете, что происходит? А я хочу сказать, что на Востоке, если у вас женщина работает, вам мужчина даже руку не подаст. Угу. У тебя женщина работает, да? Чало. Чало это такое. Да иди ты. Ты не уважаем. Я вообще заметил, что в более развитых таких вот даже классах, в обществах, там даже как-то не принято, чтобы ставить свою королеву любви на кухню как-то. Как-то вообще неприлично даже. Неуважение даже своей женщине. Чем она вам должна кухарить? Конечно, иногда она может с любви к своей семье сама приготовить. Это не является ее обязанностью как таковой. Хотя слово «обязанность» — дурацкое слово. Не является. Она может это сделать. И мужчина может приготовить пищу. Но позаботиться о еде. Чья задача? Все-таки. Есть службы специальные, есть повара, если пригласите, пусть они вам там сделают. Она хозяйка, она занимается внутренним домом. Но это уже в камере все описывается, кто, как, чем занимается. Так как лечить дяденьку? Дальше ситуация, видите, претензий больше. Когда больше претензий, тот начинает истерить. Почему мужчина истерит? Истерично себя ведет. Потому что когда женщина мужественно становится,
она вынослива. Она как зойка среднянская, которую поливали водой холодной, она держалась. Вот когда женщина начинает работать, она начинает закаливаться. Надо же выстоять, надо же выжить. Это же мужская энергетика, не женская. Потом говорит, ты какая-то неженственная стала. Что с тобой вообще? Эй, Хабиби, что с тобой? Почему ты не персик, а? Нету персика. Упала. Кто запустил этот механизм? В данном случае запускает он, если он не понимает этих вещей. Следующий вопрос, почему вы на это согласились? Не жадность, здесь другая история. Почему вы на это согласились? Моя бабушка, они работали, и я должна тоже работать, потому что у меня, соответственно, Вот. нет доверия мужчине, потому что Вот. он сможет меня обеспечить. Вот. Поэтому вы получили такого. Точно такого, какая стоит программа. Здесь мы имеем дело с родовой кармой. Слово родовая карма, понимаете, если говорить еще проще, это традиции славные. На что опираются эти традиции? На какую-то идею, которая никаким образом не связана с кем? Из пальца высосанная. Сама себе придуманная. Хорошо? Хотите так жить по вашим традициям, тогда живите по вашим традициям. Эта традиция шла послевоенно, когда послевоенные мужчины. Еще раньше. До войны же они как-то меньше работали, женщины. До революции вообще практически не Ну, это деградация человечества, понимаете? Это не только... Хочу вам сказать, что в России еще не так страшно. Это здесь еще не так страшно. Вы не представляете, что на Западе творится. Там она может у него в суд подать за то, что он там ее по контракту там творил. Вы еще даже этого не говорите про них, там что там творится. Там полный цинизм. У нас дерутся, выясняют, кто кому что должен, понимаете? А там не дерутся, там просто друг друга уничтожают морально. Извини, это бизнес дорогой, грязь его делил или наоборот. Так что я не говорю про то, что у нас такая вот тяжелая проблема. По всему миру это прокатывается, по всему миру. А в Китае или там в Японии что делается? Если ты там что-то провинился, просто выгоняют на улицу. А в Индии, вот пожилую женщину, мать, если она обдавела, ее тоже выбрасывают на улицу. И кто-то был в Индии, видели женщин в пожилых белых сари? Они в храмах очень себя попрошайничают. Это вдовы, которых сыновья выбросили на улицу. А что старуху содержать? Иди на улицу. Потому что, господа, деградация самая страшная в Индии. Вы сейчас будете очень сильно удивлены. Писание оттуда, а деградация там. Возникает почему? Вопрос. Самая старая страна очень сильно состарилась, сильно деградировала. Америка молодая еще страна, всего 300 лет, у нее сейчас все впереди. Наша такая как бы посерединке. Это просто связано с деградацией, это не связано с Россией как таковой, понимаете? Это связано вообще в целом со состоянием всего мира. Это Кали-юга, эпоха такая. Пожалуйста, мы хотим жить, мы свободные, мы отмечаем День независимости, называется 8 марта. В награду за твою независимость ты получишь один раз в год цветы. Вы же этого хотели? Вы же хотели праздновать День независимости от мужчин. Пожалуйста, цветы раз в год. А все остальное ты будешь пахать. Чего отмечаем? Что за праздник такой? Понимаете? Я говорю, сейчас он, может быть, стал День женщин называться, а вообще как он появился? Вы знаете историю 8 марта? Это же феминистский праздник. Кто этого хотел? На что опиралось? Потом пошли эти идеи. Давайте вот это, как Клара Цеткин говорила, семейные отношения, это как свой вопрос выпитого стакана. Хочешь, пей, что хочешь. Поэтому любая женщина должна отдаваться всем комсомольцам. Чего, не знали про это? Все женщины общие, объявили всех общими. А если ты за пролетариат, если ты за революцию, должна помочь красноармейцам в боевом духе. Сталин все это отменил. Он много чего отменил. Очень много что отменил. Вот так или иначе. Вот посмотрите. И все ура! Хлопали в ладоши. Классно, здорово. Теперь можно всех женщин любить.
Да, главное быть комсомольцем, понимаете? Можно все, и тебе сами отдадутся. Вообще классно, да какая кама? Какие шастры, какие писания. Вот понимаете, почему белое движение белым называлось? Белое, почему белый был цветом? Вот эту грязь, как-то это все остановить. Они проиграли, потому что желание народа было таково. Видите, можно обвинять того, того, того. Сейчас государство можно обвинять. Мы все время кого-то обвиняем. У меня женщина, мне тяжело, нам денег не хватает. Женщина беременная работает. А почему твоя жена работает еще и беременная? Вообще непонятно. Мне какой-то мужик на работе ее мучает там. Издеваясь над ней. Возникает вопрос к мужу, а почему твоя беременная женщина под началом какого-то, извините, изображения мужика? Ну, слушайте, я уже простые вещи говорю. Очень по-народному говорю. Без санскритных аллегорий. Ну, ему это непонятно. А ему непонятно, идет традиция такая. Кто, когда это заложил? Вы понимаете, когда ты подмены? Это все началось с Дарвина, что мы все это обезьян, что Бога нет. И вообще все ваши бабушки, дедушки, предки вообще были инфузорией туфелькой. А если вы все инфузории туфельки, которые мутировались и превратились в биологическую массу, то вы просто скоты и животные, которые совокупляются, с кем попало, делать, что хочешь. Вот. То есть началось это все откуда? Вот оттуда. И все это поддержали, потому что это было удобно, это было интересно. Зачем нам держать правила-то? Потому что страсти-то хочется. Ну, я сейчас не хочу Кали-югу обсуждать. Это было предсказано, понимаете? Это было предсказано, что такое будет. И не буду портить настроение, что будет дальше. Да, уже некуда дальше портить. Поэтому сейчас нужно самим разбираться в себе. Вы не можете поменять общество. И не нужно. Общество не хочет меняться. Оно хочет жить так, как оно хочет жить. Смотрите, 50, 60 лет мужчине. Он сидит, смотрит футбол, говорит, оле, гол. Слушай, ну ты солидный человек, ты чем занимаешься? Какие-то 20 человек бегают с мячиком, пинают его туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Но если только вдуматься, что ты делаешь? Вот чем он занимается? Футбол смотрит, шары гоняем. Это называется элита, общество. Вопрос поднимается другой. По каким традициям мы сейчас живем в этой семье? Вот давайте конфликт предотвращать. Видите, что он назревает? Потом будет думать, у меня с мужем не повезло. Но вы же его любили. Или любите до сих пор, он вас тоже любит. Любовь-то можно убить. Ее придушить можно. Как будем восстанавливать конфликт? Я думаю, у многих похожая ситуация. Как будем восстанавливать его? Задача всех этих знаний, в том числе, да. А мы уже знаем без звезд, что так будет. Ну что, дяденьки, будем объяснять? Садись, дорогой, мы презентацию делать будем. Как мы будем делить наши с тобой заработки, дома Педро или с какой-нибудь Наташей. Хочешь такой вариант? Уже прошли. Вернулись обратно. Заново пошли. Пошли заново. Смотрите, вот вы спрашивали, да, без конфликта. Нужен ли конфликт? Ответ, вот. Люди пострадали. Говорят, слушай, мы с тобой пострадали. Вот как работает закон кармы? Ты нарушил одно, я нарушил другое. Нужно третий спустился механизм. Потом говорит, дорогой мой, давай начнем все сначала. Давай. Что-то мы не то делаем. Да, что-то мы не то делаем. Давай начнем сначала. Давай. Ты знаешь, в чем твои проблемы? Мы опять начали все то же самое. Вы понимаете, господа, глупо делать то, дать другой результат. Давайте мы опять сейчас включим передачу на 2 мегабит в секунду и ждать, что, может быть, качество будет лучше. Но то же самое, что в технике, что в жизни. А какой должен быть? А где понять, какой он должен быть? Для этого существуют мудрецы. А откуда опираются они свои знания? Либо из поколения в поколение идущих по традициям, либо они получают из сердца. Раньше это назывались храмовые хранители. Жрецы, которые понимали. Не политикой занимались, а понимали, что, как мир устроен. Не надо ругаться больше ни с кем. Надо искать причину, откуда пошло.
Если ты ленивый, он работать не хочет. Или он имеет чувство какое-то несовершенства, или он боится, что у него не получится. Надо разбираться, пускай к психологу идет. Или ты просто лодырь. Бывает и такое. Либо ты действительно какие-то у тебя там есть сложности со своей психикой. Бывает такое, бывает. Зашугали, может, парню в молодости, что он боится за что-то взяться. Надо разбираться. А когда вы начинаете друг друга пальцем тыкать в лицо, это просто приведет к чему? К взаимным обидам, оскорблениям и вытекающей корней. Любую ситуацию так можно разобрать. Вот вы должны понимать, где сдвиг импульса, в каком месте. Давайте следующий пример. То есть вопрос стоит в том, почему не хочет дядя работать. Кому что должен, а почему, в чем причина? Или у вас причина, или вы хотите больше, чем он может заработать. Вот еще одна история интересная. Смотрите, в реальной жизни расскажу историю. В общем, одна женщина в одном городе X, состоятельная дама, она работала в сетевой компании и добилась больших результатов. А мужчина, ее муж, он таксист. Конфликт, видите? На чем основывается конфликт? Она говорит, хотя она очень умная женщина, я к ним часто приезжал в их компанию туда, она говорит, я люблю своего мужа, говорит, мне все равно таксист, он дворник, я его по-любому люблю. То есть она его приняла таким, какой он есть. И она вообще предложила, говорит, вози тогда меня. Вот это была ее роковой ошибкой. И он как бы ушел с такси, но стал ее личным водителем. Послушайте. Муж стал личным водителем кого? Начальника. Понимаете, что он чувствовал? Но она этого совершенно не хотела. Она хотела, чтобы он умел хорошо, он сильно хорошо разбирается в машинах. Действительно. Как она потом объясняла, я ему уже как предлагала, давай там автосервис откроем, должен туда деньги. А он отказывался. Она не понимала, почему же он отказывается. А потому что она ему работу дает, понимаете? Она заняла позицию мужчины, хотя она действительно умная и хорошо разбирается в бизнесе. Вот мы говорили про классы. Помните, про классы говорили? Вот. Почему классом лучше жить? Это то же самое получится. То же самое. А помните, этот фильм был, как он называется, там, «Телохранитель», еще этот фильм был, Белушек играл. Девочка там наслаждалась кокаином, играл с ним, а он ее охранял. Да, «Криминальное чтиво». Видите, он как мучился. Кстати, у него работа охранника, вот еще поймите одну вещь. Вообще в ведические времена женщины охраняли женщины. Вот сидели телохранительницы, вооруженные женщины, и охраняли. Почему? Потому что ты мужчина, ты не можешь. Она там наслаждается, гуляет, мальчик бегает туда, мальчик сбегает туда. Мальчик туда, мальчик туда. В этом мужское это затевается. А женщин охраняли султанов евнухи или геи. Почему не мужчины взрослые? Поняли почему? Есть причина. И что происходит? Да, мог быть пистолетом, но ты охранник опять. То есть она не посадила его на трон. Он должен быть королем. И я при короле. Бизнес это король с королевой на самом деле. Это королевская позиция. Как хотите это называть, но это королевская позиция. Бывают маленькие короли, бывают маленькие. Раньше называются лорды, феодалы, бароны, как хотите называть их. А ты куда его поставил? В обслуживающий персонал. В один прекрасный день он устроил заговор там со своей бухгалтершей. С ее. Ну и началось. Месть кота Леопольда. Ну, конечно, он проиграл. Суды там все это все, он проиграл полностью. А потом поджег дом. Ну, и ей пришлось принимать решение его убить. Деньги большие, господа. Вот обратный случай. Бывает, босс и любовницу убивает, который лезет на свои дела. Есть обратный случай, своего собственного мужа. Вы знаете, сколько случаев было? Нет, я ему не разрешил.
Это случай был. Я называю это дело. Как юрист, да, дело вел. Конфликт. В чем была ошибка? Я говорю, она не понимала. Я ему говорю, смотрите, она говорит, я ему все. Я ему это. Я ему предлагала работу. Я ему, говорит, фирму дала. Он все развалил. Он не может. Он не из этой касты. Он прекрасный парень. Но на своем месте. Понимаете? Даже ты, если бы ты даже дала бы ему свой таксопарк, пусть даже управление своего таксопарка, ну зачем так вот цинично, на как таксопарк? Ты можешь как так вот сделать, чтобы это через друзей пошло? Как Штирлиц можешь действовать? Чтобы он даже не знал, что это от тебя идет. Вот это ей чего не хватило? Мудрости, понимания, что ты мужика обижаешь, опускаешь его ниже плинтуса. Я говорю, вы знаете, что мужчина чувствует, когда вот так с ним поступают? Знаете? Это как на Дворцовой площади изнасиловать тебе рота целая. Вот то же самое он себя чувствует. Вот такое унижение. А не понимает, что такое мужчину унизить. Понимаете? Как можно женщину унизить? Знаете прекрасно, как вас можно унизить. Сказать, что ваше лицо похоже на одно место. Понимаете? Это все. Этого достаточно. А вот когда ты начинаешь вот так с барского плеча своему любимому кидать, ну-ка, сбегай-ка. Он чувствует себя там, не знаю, кем там, петушок, там, золотой гребешок, кто хочет, короче. Только не мужчина. И у него началась месть. Просто месть. Помирились, слава Богу, разошлись. Она извинилась перед ним очень сильно. А специально не понимали. А он думал, что он не издевается. Он реально так думал. Вот конфликт. Вот конфликт. Вот вам еще одна история. Это из личного архива. Вот еще одна история. Любовница появилась. У дяди не хватает что? Женской любви. 24 часа в сутки он работает у себя тут дома. Дома называется офис. Рядом с ним работает Клава, К. Они живут под одной крышей. Через некоторое время он начинает о ней заботиться. Запомните, мужчина всегда заботится о женщине. Природа такая, защищает ее. А если начинает не защищать ее, она начинает что, его любить. Через некоторое время у нее произошел упс. Бывает такое. Упс произошел. Вот когда мужчина упс с секретаршей или там с любовницей там, по работе произошел, следующая стадия, он начинает ее очень бояться. Да. Вы что думаете, почему вот многие женщины не понимают? Слушай, так классно было, так ночь хорошо провели, а он сбежал. Я объясняю, почему. Боже мой, что я натворил вообще, что я наделал? Потому что мужчины слабее женщин сексуально в 6 раз. Вот он сильнее физически, если они будут бороться, кто победит? Мужчина. А если сексуально будет бороться, кто победит? Женщина. И он реально говорит, все, я попал, упс. А у него деньги, у него фирма, у него жена, у него положение. А там очень крупная компания. Очень крупная. Там акулы плавают. А он говорит, знаешь, что у нас с тобой поговорить? Так вот, серьезно. Он говорит, а какой поговорить? Он уже на столе, он там, ты мой дорогой. Подожди, со стола слезли, да, поговорим. Ты что, уже меня не любишь, типа, да? Все нормально, я тебя люблю. Давай договоримся. Он говорит, да ты мне не нужен, я тебе не наврежу, не волнуйся, все будет хорошо, все будет нормально. И он доверился ей. Вот история очень интересная про конфликты по камере. Доверился ей. Был упс, 2, 3, 4, 5, 10. Упс. А вот через некоторое время на одном из крупных собраний, там, представители мира бизнеса, он выступал, она так подошла из зала, поправила ему галстук. Поняли? Поняли? Публично перед советом директоров и акционеров выйти в зале и поправить ему галстук. Вот так с плеча щупит. И села на передний ряд. Что это было? Вопрос. Давайте смотрите, вот с этого момента началась карма.
Никогда был упс, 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 упс. А вот с этого момента. Вот эта опасность вот таких интимных отношений в чем заключается? В неадеквате. Давайте сейчас уберем мораль. Давайте без морали. Где была запущена карма? Кто ее запустил? Она и он, они оба это запустили. Но тут еще не забывайте, есть третье лицо, которое это все на самотек бросило. Она каталась по Майами, у нее там яхта, она там кругосветное путешествие. У нее там свои дела. По большому счету запустила жена, если так разобраться. Дальше поехали. Дальше что произошло? Вот это вот движение означает сдать публично. Это мое. Спасибо, Клава. Спасибо. Спасибо. Вымучил как-то эту всю презентацию. Поговорить надо. Пойдем в туалет? Нет, в крючку. Пойдем с ним. Закройся низ. Клава, это что такое было? Ну, я тебе просто поправил голос. Нет, ты понимаешь, вот как вот сейчас ее наказать? Как сейчас ее поставить на место, скажите? Следующее действие. Что? Ты уже меня не любишь? Вот когда женщина начинает так себя вести, ты что, меня не любишь? Неадекват, видите? Что произошло с ней? Дядей богатым запахло. Ага. Здесь царь Кощей над златом чахнет, а я русалка над ним вишу. Что включилось? Включилось. Это называется жадность. Хапнуть этого мужчину, еще заодно все богатство. На самом деле там началось. Он же богатый. Она наложница или любовница? Они договорились, это одно и то же. Они договорились как? Они же договорились. Ну, я буду счастлива, вот все, там, от твоих подарков, только будет со мной раз в неделю. Я на все эти претензий не имею. Они же договорились. Она нарушила договор. Дальше что началось? Кто догадается, какие дальше будут действия? Нет, до войны еще не дошло. Нет, до войны еще не дошло. С этого момента он ее боится и больше ей не доверяет. Она кем становится? Угроза. Вот тут принимается какое решение? Уволить? Нет, не сейчас. Задарить и закупить. На тебе машину, на тебе квартиру. Может, успокоиться? Спасибо тебе за все, за любовь. Нам надо закончить наши отношения. Возьми, пожалуйста, это, возьми, пожалуйста, вот то. Вы понимаете, мужчины сразу так выкидывают их на улицу. Они сначала пытаются как-то все-таки откупиться от нее. Он начал от нее откупаться. Мало. Мало слов, понимаете? Мало. Маловато будет? Маловато? И вот когда жена заметила, что какие-то квартиры у него стали появляться, машины какие-то покупаются, деньги какие-то ходят туда. Понимаете, она это узнала, там же у нее тоже разведка есть. У состоятельных дам есть своя разведка, у короля есть своя разведка. Сударыня, куда вы дели свои алмазные подвески, да? Дорогой мой, а где ваше врачи? А мы знаешь, какое наше кольцо, которое тебе подарила бриллиантик? Надо вызвать Д'Артаньяна, да? Начинаются интриги. Видите, запутался? Запутался? Запутался. Что делать с ней? Уволить. Вот теперь уволить. Быстро. Убрать опасность. И когда убирается опасность, она что чувствует? Ах, вот так ты поступил со мной. Месть. И мы начинаем угрозы. Я выставлю все фотографии, я все расскажу, я то, я это. Начинается шантаж. Вот с этого момента, когда начинается шантаж, вот это уже объявление войны. В ответ принимается решение какое? Организуется случайное ограбление, либо что-то в этом роде, либо авария. Ну, это вообще не проблема. Убить человека не проблема. Господа, стоп. Что делать?
С кем договариваться? Изначальная причина была катающаяся жена на своей лодочке. В этом была причина. Почему ты катаешься, пользуешься деньгами и не защищаешь своего мужчину? Понимаете? Кто нарушит дхарму? Вот эта девочка или вот он? Они вообще здесь ни при чем. Сейчас карму разбираем, карму, а не юридические вопросы. Ни при чем. Это произошло. И они оба запутались. Вызываем это третье лицо. Я и тебя прибью, тихо. Тогда я ее, тихо. Никто никого не убивает. Давайте таки разбираться. Разбирались. Я говорю, вы понимаете, чем все кончится? Сейчас вы долго перебьете. Вашу компанию подберут кто? Другие. Ну, не буду подробности объяснять. В общем, мы как-то друга поняли. Вы сейчас просто, я не говорю, что вы сейчас будете прощать, там, целоваться, обниматься. Просто поймите ситуацию. Поймите вот этот расклад, что сейчас это все против вас. Если вы сейчас будете ссориться, договор, революционный срок, выравниваем ситуацию. Все, они как бы помирились. Та пришла с шантажом, потому что настал момент такой, и встречает жена. Здравствуйте. А вы знаете, что я хочу вам сказать? Да знаю, что ты переспала с моим мужем, и что ты хапнул у меня там квартиру, то это я все знаю. Да, мой дорогой? Да. А у нас не все хорошо. Ну, ничего, бывает. Парень, ты видный. У нас с ним все хорошо, все нормально. Пусть-то сделать не за что. Что они оба поняли, что сейчас началось время, чтобы раздербанили твою компанию. Понимаете идею? Сейчас речь идет о миллионах, как бой не начнется. Или просто сыграйте хотя бы роль, что у вас все нормально, потом будем разбираться между собой. Конечно, обидно, печально. Это понятно, это человеческий фактор. Человеческий. Но вы сейчас можете быть в адеквате? Оба. А может, говорю, это подстава. Вы так можете думать? Я и жене говорил, что может это вообще специально засланный казачок. Вы думаете, так не делается? Делается. А вы на что сейчас будете собираться вести с мужем разводиться? Но она поняла, умная оказалась. Правда, брезал он там пару раз при мне. Ну, я говорю, а ты терпи. Бывает. Кстати, реально там. Все. Успокоились. Но проблема продолжалась. Теперь жена хочет ее пристрелить. Сначала этот хотел, одумался, а им надо кого-то пристрелить, понимаете? Теперь это хочет ее пристрелить. Я ей говорю, Клава, ты знаешь, что у тебя 2 пули в голове? Не поняла. 2 пули. Ну, тебе достаточно одной. Тебя 2 раза уже стрелять. А? Не дошло? Стали делать презентацию. Садитесь. Какие причины тебя расстрелять? А кто сейчас хочет? О, много кто хочет. То первая, то вторая. Что делать? Во-первых, нужно ей понять, что ты жабу-то свою успокой. Дальше, смотрите, дальше. Вызываем этого парня, вызываем ее, говорим, значит, так, смотри, хотя хорошо с ней было, да? Тебе хорошо с ней было, да? У вас какой был договор? Вот такой, да? Что ты ему обещал? Что ты обещал? Возвращаем к какой ситуации? Первоначальный. Значит так, платишь ей $1 миллион, машину оставляешь в квартиру, все троем садитесь, подписывайте. Все троем. Еще жена будет согласна. Все. А ты исчезаешь с этого города раз и навсегда. Плата за что? За твое так называемое нарушение клятв. Не за удовольствие, а за нарушение клятв. Удовольствие вообще ни при чем. Вот это конфликт, который называется идущий от камня. В данном случае это от камня. Так должна богатая девочка кататься без своего мужчины? Хочешь катайся, хочешь не катайся. Ну что может быть? А может быть и обратный случай. К ней может кто-то там на яхте ехать. Hello.
Понимаете, никто специально это делать не хочет. Я хочу заострить ваше внимание. Ни он, ни она специально этого не хотели. Нарушение основополагающих законов гармонии. Возвращаемся опять к центру. Это как компас. Если вы будете понимать компас, вот эту идею, вы можете видеть, какие последствия будут от нарушения того или иного закона природы. Вот это и есть закон кармы. Так как можно от кармы избавиться? Вот так, понимая ее принцип. Вот она на вас не действует больше. Вот и судьба на вас больше не действует. Это называется мокша, освобождение. Кто эту судьбу создал? Они все троем там это устроили. Дальше поехали. Что значит, что идет? Мокш. Конфликт, идущий от мокши. Мокш на санскрите означает что? Духовное развитие. Дословно. Освобождение от пороков. Итак, я стал йогом. Или адвентистом 7-го дня. Или 8-го дня. А я толстовка. Я вегетарианка. Не. Толстой кушал мясо. Надо кушать мясо. Нет, не надо кушать мясо. Нет, ну как это? Ты мясо ест, ты воняешь, что воняешь? Я воняю. Ты мясо, трупятина, ну что такое вообще? Понимаешь, я... Тут у вас прямо по всем этим. По всем пунктам. Прям пошла. Оно, понимаете, на цепочке идет. А я мусульманин, не индус. Что делать? А одеть платок тебе или не одеть? Ну о чем разговор? Или не одеть? Или одеть? В чем причина вообще изначально этого конфликта? Помогши. Вам вопрос, в чем причина? Кто-то считает, что если ты иной, ты другой, ты считаешь... Давайте без кто-то. Вот опять выбираем, чтобы кто-то и это. Давайте в центр. В чем нарушение баланса? Смотрите, любой конфликт – это нарушение баланса. Где нарушен был баланс? Чего баланс? От чего вы отклонились? От любви. Слушайте, я тебя люблю, причем здесь я платок, не платок. Сними обувь, одень обувь. В Индии помешаны все. Сними ботинки, сними ботинки. Пошел по грязной дороге, зашел в свой храм грязный этим сам. Нет, ну ты сними и все. Стой и заболеваешь, у тебя сопли потекли. Вот этого мрамора. Нет, сними и все. Вот понимаете, это такие бездумные вещи, когда уже ритуалы и какие-то твои убеждения становятся выше чего? Любви. Если это твой ритуал, ну и делай его. Это же твое. Зачем навязываешь другим? Если не принимают, Зачем ты навязываешь? Вопрос стоит в этом. Зачем ты навязываешь? Просто как бы он вообще его это бесит. Что бесит-то? Ну, то, что как бы, допустим, ну, конкретно моя ситуация. Да? Да, что бесит? Я как бы, ну, решила не есть мясо. Он вообще это не примет, он никогда не примет вообще. Все. Как бы, и, то есть, как бы, если какое-то время там сопротивлялась, через какое-то время там продержалась, потом как бы поняла, что как бы все придет к разводу, и все. Во. Я поняла, как бы уже. Мясо стало причиной Да. развода. То есть как бы он вообще не принимает позицию и никогда не примет. Зачем вы принимаете? Нет, он так не хочет. Давайте без инструкции, только он должен готовить. Зачем ему принимать это? Смотрите, вы вышли замуж, да, встретились с этим парнем. Нормально, ел шашлык под вечерами, Да, друзьями. Вообще Ну, классно короче, было. это стало Винишко больше там честный было, человек. туда-сюда. Здорово вообще, жизнь классная была. Вчера, помните, говорили, вы покусились на что? На его идею счастья. Вот причина. Вот вчера об этом говорили. Правила. Записали это правило? Я не просто так эти правила говорил. Вы стали покушаться на идею его счастья. Его счастье – это съесть шашлык вечером с друзьями и попить вина. Он реально от этого счастлив.
Ну, так, а почему как бы я так не мешаю? А вы мешаете, реально. Пускай я же- Не, вы мешаете со своими нотациями. Так я даже ничего не вижу. Понимаете, вы сидите рядом и протестуете молча. Ну, это, понимаете, это то же самое, что в бордель пойти со священником. То же самое, с батюшкой пошел, пойдем отдохнем. Ну, тебе расскажу, кто тут что. Зачем попу гармошка? А козе баян. Поймите идею, вот ему хорошо, он так живет. Я на самом деле его понимаю, чувство. А у вас Я протест, не у вас понимаю, да, внутренний протест. Я- Прекратить протестовать. Ну, то есть, как, продолжать есть мясо. Можете его есть, можете его не есть. Почему вы протестуете против этого? Я не протестую, я уже молча. Он просто тоже сидит и контролирует меня. Правильно, потому что он боится, что рано или поздно сначала у него мясо отберете, потом у него отберете секс, потом у него отберете чего? Еще чего-нибудь? Друзей. Вы вообще лишите его всего счастья. Он-то что от женщины хотел? Чтобы на шашлычке вместе с ними играли на гитаре, ну, к примеру. Ну, что там другого, еще не знаю. А вы что делаете? Жена стала сектанкой? Да. Слушай, надо ее спасать. Срочно. Ешь шашлык. Поможет. Лечить надо. Что берите? Лучше бабушку тебе здоровую привезти. О, спасибо. Так и буду делать. Буду тебе бабушку тебе руку приводить. Ну и съешьте вот этот кусочек. Я и как бы... Ну и съешьте, в чем проблема? Он потом сам скажет, ты же вегетарианка, что ты ешь. Какой надо сказать? А он когда начнете есть? Так я ем. Ну и ешьте. Мало. Ешьте больше, пока не стошнит, прямо на стол. Видишь? Стошнило. Ваш принцип стал выше отношений. Понимаете идею? С точки зрения... То есть, смотрите, вы что думаете, что... Подождите, что думаете? Бог такой бюрократ? Я не понимаю. Он бюрократ, да? О, она мясо съела кусочек, все, ненавижу ее, да, теперь? Ради чего вы это делаете? Ну, опять, ради чего вы это делаете? Ну, как-то какая-то вот... Есть потребность как-то измениться. Ну так меняйтесь. А зачем мужа демонстрируете? Давайте причину искать конфликта. Видите, что вы его напугали? Да. Вы его напугали. Как один мужчина тоже пришел, он там принял там психоделик, его там озарило. Говорит, ты знаешь, меня озарило вообще, все, я буду учиться духовной стрелаться. Опа, и развод. Да. Мой муж наркоман, его один раз озарило, там мухобровки наелся, там, его озарило, понимаете? Бывает такое, бывает реально, озарило. Побежал делиться со своими близкими. О, галлюцинации пошли. Он начал рассказывать, какие тонкие миры там видел. Все. Вот понимаете, вот когда вы это начали делать, вы... Так и думаю. Так и есть. У меня жена сошла с ума, была нормальная женщина, сошла с ума. Это крайность. Ну, А давайте про баланс. В чем моя ошибка? То есть мне надо было... Демонстрация. То есть мне показывать. Открытая демонстрация. А дальше тут хорошо, уже ошибка, то не совершена, получается. Как это? Меня назад не откатишь? Откатить надо назад. В изначальную точку. Мои отношения с тобой важнее, чем этот шашлык. Понимаете вы это или нет? Он потом сам скажет, не ешь. Вы же пожертвовали, вы же этот шаг сделали. Поэтому ему нужно убедиться не в этом, что вы будете есть или не будете есть. Нужно убедиться, любите вы его теперь еще или нет. Что для вас сейчас важнее, вот это шашлык или я? Он так мыслит. Не, вот скажи хорошо, только успокойся. Ты демон, конечно, но ты успокойся. Ладно, только не бей меня. Буду есть. Понимаете, это настрой внутренний. Конечно, чувствует. Чувствует? Это как жена начала в храм ходить. Мужа не слушает, какого-то там настоятеля слушает. Пойду-ка эту батюшку прибью, а что-то он кто-то ходит. Вот эту чужую женщину украл. Вы понимаете, что происходит? Многие так называемые а-ля духовные люди, они чем занимаются? Они воруют женщин. Он приходит сюда на лекцию. Серебряков-то умнее, чем муж. Вы, женщины так думают.
или мне подобные. Он же, например, такой умный, там, лекции читает такой. А если еще покруче, чем я, какой-то там саньяси, или какой-то вообще-то мудрец пришел, он такой, весь такой, все падают перед ним ноги. И он говорит, иди сюда, дорогая, никакого у тебя больше секса, мясо не ешь. И всем вашим демонам сообщите. Мы же теперь продвинутые, все, ты моя ученица. И что в итоге получается? В итоге она приходит домой, революцию устраивает, одевает вот такую штуку, уши так торчат у нее. Зачем так уши все время делают? Заметьте, они все, которые духовно, так уши делают. А это чтобы чебурашкой быть, лучше слышно. И вот так, смотрите, вот так. Смотрит не только там, аллилуйя, неважно где. Вот так вот смотрит. Осталось только отдаться. А мужчина это все видит, слушай, пошла на лекцию, пришла, говорит, так, на-ка ты, чувак, послушай умного мужчину. Вот так вот, на, послушай умного мужчину, давай, слушай. Ты же какой умный? А ты мясо жрешь. Фу, позорище, с кем я живу. Это что такое? Бунт против кого? Слушай, он 20 лет с тобой жил, там, или 10 лет жил, и работал тебе, все, нес тебе тут кусок ноги этой свиньи, там, понимаешь, нес к тебе, нес. Рыбу там эту сушеную с пивом, да я тебя люблю, давай мы сегодня с тобой в шашлычках хряпнем, она, демонюка проклятый. Почему демонюка-то? А потому что на самом деле вы уже в тайне начинаете любить кого. Вот ту. Поэтому в Ведах говорится, что женщинам вообще запрещено иметь гору. Знаете это? Просто запрещено. По-моему, мусульман вообще даже их в церковь не пускают. Идите отсюда подальше, ничего вы тут слушайте. И правильно делают. Чем вы там слушаете? А я вам объясняю, это не протест. Послушайте, это не протест, это внутренний, это, на самом деле, демонизм-то. Не у него. Да. Да. Ну, демонизм, то, что вы демон, в кавычках, это настрой такой. То есть вы не слушаетесь мужа. Ну вот я просто на самом деле не знаю, как правильно. Вот я вам говорю правильно. Кто является вашим покровителем, защитником? Муж. Вы за него вышли замуж. Так? Так. Какой-то гуру вам сказал, не ешь мясо. Он какой имел право вообще лезть в вашу жизнь? Нет, ну как бы теперь... Какое он имел право лезть в вашу жизнь? А потом он скажет... Он не лезет, как бы я же сама... Что такое? Это заводится, закрыть надо. Какое имел право? Или еще указывать, с кем вам спать, с кем вам не спать. Вы, господа, я не хочу сейчас против гуру что-то сказать. Я просто к чему приводят такие вещи, когда женщина слышит что-то. Скажите, пожалуйста, мне заниматься сексом со своим мужем или не заниматься? Ты же меня спрашиваешь, сходить мне сегодня утром в туалет или нет. Вообще, зачем даже саньяси, если он отреченный человек, зачем ему такие вопросы задавать? Зачем вы ему такие вопросы задаете? А зачем ты отвечаешь на такие вопросы? Поэтому настоящие саньяси, они вообще не лезут в такие дела. Слушайте, это ваши дела, идите разберитесь там. Спрашивайте меня о Боге. Я про саньяси говорю, о Боге спрашивайте. Ну ты сначала провоцируешь его, спрашиваешь у него, тебе указы дает. Вы понимаете, это неприлично. Лезть в вашу интимную жизнь. Согласны, что это неприлично? Это просто элемент культуры. Даже уважаемый если человек таких вещей делать не будет. Что вам есть, с кем вам жить, и все ваши внутренние индивидуальные дела, это ваши дела. Что вы думаете, Бог подглядывает за мужскую скважину, чем вы там занимаетесь? Ему это не интересно. Потому что он культура, у него олицетворение культуры. Вы понимаете, с мясом, это не вместе дело, не в этом несчастном шашлыке. Это уже началось формирование философии, взгляда. Я не буду слушаться мужа. Слушайте, а как он изменится тогда? Вы что, его сердце плавите? Стали еще любвеобильнее, еще чище, еще красивее, еще сексуальнее. А стало все хуже. И что в итоге? Ну, разойдетесь, вы останетесь без шашлыка, он останется с другой женщиной. И шашлыка будет больше. Шашлыка-то будет больше, а не меньше. А так пополам хоть сидите. Меньше будет. Я сам вегетарианец.
Но я навидался таких историй, как из этих вещей рушатся семьи, реально рушатся. Я так не понимала, что делать. А понимаете, инструкцию опять у мужчины спрашивают инструкцию, что вам делать. Вот сейчас вот ваш муж посмотрит на этого дяденьку и скажет, что пойти ему голову отрезать, или микрофон в одно место ему вставить в рот, чтобы замолчал. А многие так и делают, приходят, расправу начинают устраивать, храм громит, там еще что-нибудь. Потом говорят, демоны напали на наш храм. Надо Шаулин изучать, драться с ними. Надо не драться с ними, надо понимать, что ты делаешь. Поэтому женщину надо вернуть мужчине. Если вы хотите заниматься духовной практикой, и при этом вы вышли замуж за человека, который не хочет это делать, у вас два варианта. Либо жить так, как он вам говорит, либо тогда вы не выходить, надо было за него замуж. Потому что вы его делаете несчастным. Принцип Ахимсы — это не то, что вы несчастную там эту курицу съедите, а принцип Ахимсы в том, что вы разрушаете сейчас его жизнь. А потом что будет через некоторое время? Он вообще от Бога на 1000 километров будет отбегать. Будет голый зад показывать крестовым ходом. На, смотри, ненавижу вас. Понимаете? И таким образом ты можешь толкнуть его к демонизму. Они отобрали, вот эти несчастные верующие, отобрали у меня кого? Мою женщину. Откуда вы знаете? Вы видите, ходит в церковь. В чем проблема? Ну в чем проблема? Вы поймите еще одну вещь. Вот про мокшу. Очень хорошо, что вопрос подняли. Вот про мокшу говорим. Это идейные проблемы. Тюльпан должен раскрыться, понимаете, цветок должен раскрыться. Он должен раскрыться сам. Вот когда любви станет больше, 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 больше в сердце. У вас есть собачка? У кого собачка есть? Давайте ее съедим. Ну, собачка же животное, ее можно есть. Почему вы не хотите есть собаку свою? Вопрос вам. Точно, потому что вы ее любите. Не потому, что вам Заратустра не разрешает, а потому, что вы ее любите. Только из любви не буду есть свою собачку. А коров не любим. То есть любовь распространилась только на маленькую собачку и на своего котика. Любви мало, понимаете, идея? Проблема не в том, что человек... Вот это вегетарианство, как оно подается? В каком соусе? А какие-то страшные кадры показывают, как там они этих животных бьют, вызывают людей отвращение. Это не работает все. Я вот сейчас не могу есть даже. А вы не можете, потому что у вас вибрации сменились, это понятно. А насилие над мужем является? Вы поймите, вот очень интересная тема. Сейчас обвинение идет в сторону него, что вот он плохой, он ест это мясо. Нет, я не хочу, чтобы он меня заставлял. Мне все равно. А он вас заставляет по причине того, что он боится, что вы станете сектантом. Я уже вам объяснил. То есть причина не в мясе, а в вашем поведении. Можно сказать, что ты больная, что ты печень... Не это обман. То есть нужно как бы... Почувствует? Конечно. Вернуться как бы... Ничего ему не рассказывать. Ничего не рассказывать, просто мои отношения выше, все. Я буду стараться. Понимаете, он оценит это, что вы стараетесь, чтобы вы поставили отношения с ним выше своих каких-то интересов. Вот это будет оценено. Сам отпустит. Сам отнимет у вас это мясо. Я вам серьезно говорю. Не надо, но если ты же меня любишь, ну не надо, зверство не хочешь. Понимаете, нет? Был. Конечно, и детей будет спасать. А вы знаете, что я недавно сейчас тут разбирала одно дело? Вот по такому же принципу у него мужчина отобрал двоих детей, лишил материнства. Вот точно по такому же принципу. Ее официально лишили материнства. А потому что она сектантка, она морит детей голодом. Потому что вы берете и устанавливаете свои законы. Взяли и установили свои законы. Мы тут питаемся вот такой едой, она пришла, чокнула слегка и заставляет всех есть эту ботву редиски. Вы ненормальная? Это любой суд подтвердит, что вы ненормальная. А вы знаете, что у меня друзья сидели в вегетарианстве в тюрьме? В 90-х годах, 89-90-х, кто выпустили. Мои друзья сидели за распространение вегетарианства. А сейчас как бы тоже посадили бы с удовольствием, ничего не изменилось. Но могут забрать детей. Я как бы понимаю, я уже поняла сразу. А ради чего? Вопрос, ради чего? Ради вашего фанатизма? Как бы проблема в том, что у меня теперь внутри конфликт. Вот мы про этот конфликт и говорим, что конфликт внутри порождает внешний конфликт.
Вот у вас пошел изнутри внешний конфликт. С самого начала мы могли бы от этого мяса отказаться без громких заявлений. Он мне сказал, может, вот есть Великий пост на 40 дней. Вот и ешь, что он разрешил Великий пост. Он бы привык, увидел, что вы независимы, не собираетесь ничем менять. Понимаете, не пугайте людей. Мясо, труп стал выше отношений. Коренная причина. А почему так? Вы здесь тоже не совсем виноваты в этом деле. А потому что такая проповедь ведется. Такая проповедь ведется. Ребята, если вы будете это делать, то вы там какой-то там ад получите, раки получите, все это получите. Слушайте, а что вегетарианцы от рака не умирают? Да полно. Болезни вообще не идут ни от мяса, ни от вегетарианства, они вообще с другого места идут. Они от психики идут, от кармы идут. Причем здесь мясо. С точки зрения биологии, если разобраться, белок, что ты орексия, что это такое, Света? Белок. Поэтому у меня была тема по вегетарианству, я совсем закрыл. Раз и навсегда, когда мне бутылки из-под шампанского летели, вот так вот разбивались, реально, когда мне так столы переворачивали, я говорю, все, хватит. Эта тема закрыта, потому что ты трогаешь очень, как вам сказать, еда – это очень интимная вещь. И надо очень быть аккуратным, чтобы давать кому-то наставление, что тебе есть, а что тебе не есть. С кем тебе быть, а с кем не быть, понимаете? Вот это называется конфликт помогший. Вот у вас сейчас произошел. А оно может привести к очень глубокой трагедии. Вплоть до судов, вплоть до решения вас вообще даже прав. А потом будете унижена, оскорблена. Он как бы уже сам говорит, что я уже не знаю, что нужно теперь, чтобы теперь... Давайте с вашей... Смотрите, это с вашей стороны. Это с вашей стороны. А давайте с его стороны посмотрим. Но это же нарушение прав человека. Вообще в чистом виде. Давайте в ту сторону теперь посмотрим. Только потому, что вы решили жить, допустим, каким-то образом, приняли вот такую религию там, или приняли вот такое решение. Что это такое называется? Что-то заводится где-то. Проверьте, может, микрофон где-нибудь заводится. Вот здесь. Может, диктофон заводится, или вот это хлопает, наверное. Отключайте его периодически. Это он точно хлопает. Это что, это не насилие в вашу теперь сторону? Давайте посмотрим с той стороны. Слушайте, ну женщина или мужчина, я принял решение не есть эту пищу. А в чем проблема? Это с двух сторон пошло. Вы решили из него сделать святошу, а он не хочет. А он тоже вас начал насиловать. Я и вообще не можно, я... Но это насилие, когда тебе заставляют есть то, чего ты не хочешь. Нет, так он меня заставляет. Все, это можно долго про это говорить. Просто идея какая? Вот насилие. Вместо любви. Классно? Зачем нам духовная жизнь? Нам и так хорошо. Да? Называется, до первого столкновения интереса. Как только ты подошел до своего интереса, или ты столкнулся с чужим интересом, вот. Поэтому надо разбираться. Но я предупреждаю, это опасный путь. Поняли? Мокша, видите? Идея, разборки по идеям, конфликты по идеям. Потому что мое чтение. Я, мне, мое. Все должны ходить в церковь. Все должны ходить на партийное собрание. Какая разница? На партийное должны ходить собрание или в церковь? Насилие. Так что же такое гармония? Это любовь. Оказывается, миром что рулит? Любовь. Следующая пошла тема. Круг замыкается, по кругу так прошло, замкнулось, или квадрат, как хотите, в общем, замкнулось, получится опять дхарма. Моя задача защищать женщину, что она ест, чего она не ест, какое моего ума дело. Но есть убеждения. Вот убеждения, слышите, убеждения, они очень крепкие. И чтобы эти убеждения поменялись, вот вы говорили, вот мы сегодня спросили, да, нужны ли конфликты? Вот они для чего? Они показывают вот это, насколько у вас действительно крепкий союз, насколько вы действительно друг друга любите. Вы даже не можете друг другу уступить.
в таких, извините за выражение, интимных вещах, как еда. Мне нравится апельсин, тебе нравится лимон, ну что, будем драться? Вот это уровень духовного развития. Я слышал кого-то обвинять. Нужно сейчас правильно поступать. Может быть, через лет, через 10, а может, через 10 в жизни. Через ту жизнь человек дойдет, что, оказывается, мир — это любовь, сердце. Взять растение, там, цветочек такой, ну-ка давай, раскрывайся, раскрывайся. Почему ты еще не пахнешь? Это трясти его, ну-ка пахни. Поэтому у вас такой эволюционный путь, у него такой эволюционный путь. Очень часто бывает, что люди расходятся по идеям, потому что их эволюции разошлись. Понимаете? У этого человека должен пройти еще не вот так вот, чтобы понять, что мне это неинтересно. А у другого человека, у него уже шаг эволюции, на следующий этап. И когда вот эволюционные пути не сходятся, это уже вопрос кармы. Когда не сходятся эти пути, не вот так вот они идут, а вот так, например. Вот эта точка пересечения называется давлением судьбы. Вот то, что на линиях нарисовано. В каком моменте ваши пути пересекутся. И куда они направятся. Это уже по хиромантии момент. Одна пошла в искусство, другой пошел в бизнес. Увидите, что они несовместимы. Она вся в искусство, он в бизнес. У него линия туда идет, у нее линия туда идет, показывает. Где будет интерес. Поэтому теория совместимости, она тоже очень важна. В данном случае, вот это, если говорить астрологически, вот этот конфликт идет по Юпитеру. По идеям. Вот как ваше общество можно расплость пополам? Вам дай одну идею, вам другую, и убедить вас в этом, и будете драться. Будете. Они же дерутся. Потому что у него одно, у него другое. Поняли? Это называется жертва. Что Иисус Христос сделал? Он что, он не говорил? Говорил. Показывал, демонстрировал, людей исцелял. Ну, вы что думаете, тогда не было таких кудесников. До сих пор такие, он Сы-Баба такие вещи делал. Он такие вещи делал. Для йога это вообще не проблема, по воде ходить. Я в Петербурге видел ребят, которые бегали по Ладоге босиком по воде. Сам видел своим глазами. Брат человека в Индии. А нормально. Летит. Ну, очередной йог пришел йог. Иисусом назвал себя. Ну, он же умер. Привет, ребята. Продолжим разговор. Доказать, что если оттуда. А не самозванец. Вы думаете, он один так делал? И учителя дзен так делают. Он самадхи до сих пор сидит 600 лет, то 700. Рамануджа Ачарья 800 лет сидит. Можете пойти посмотреть. Сидит в храме. Тело не разлагается. Говорят, как 1000 лет наступит, придут в себя. Что, продолжим разговор? Ребята, в Кали-юге, поговорим? Ну, что тут у вас? О, машины понастроили, молодцы. Почему они это делают, хочу вам объяснить. Они слышат. Надо так вот думать горячим кипятком. Глядите, слушай, надо к нему пойти. Ладно, вот это вот мокш означает жертва, освобождение. Одной маленькой жертвы вы можете избежать чего? Больших грядущих проблем. На санскрите называется йеги. Отдать. Пожертвовать. По поводу пожертвовать. Пожертвование очень сильно снимает конфликтные ситуации. Слово «жертва», давайте говорить слово «я», это плохо звучит. Или что-то остановить, пожертвуй. И был такой известный Уисиба, по-моему, звали Кидо.
Он такие вещи вытворял там, появлялся там в пространстве, перемещался, ну, непобедимый. И однажды в метро его ограбил какой-то мужик. Ограбил в метро. У него спросили: слушай, ну как ты так? Ты же уйсива вообще, владеешь айкидо. Он говорит: вы так и не поняли суть этого учения. Он мне сказал: кошелек или жизнь? Я выбрал жизнь. Дал ему кошелек. А зачем с ним драться? Я победил его кошельком. Поняли? А они все драться хотят, тут научиться. И ждут этого момента, когда мне нападут, что врезать какому-то там дяде. А это же философия. Баланс. Пожертвовать малым, чтобы получить больше. Кстати, так же работает закон бизнеса. Ты жертвуешь что-то, что получаешь больше. Ты жертвуешь, что что-то получать. Понимаете идею? Я хочу хорошей жизни. Ты хочешь хорошей жизни. Ты сидишь по улице, к примеру. Вокруг тебя родственники, которые заставляют тебя пасти баранов. А ты говоришь: я хочу поехать в Москву учиться. Какой учиться, иди пасти баранов? Я жил там, дача там была. Одна женщина все рвалась, хотела учиться. Не, ты должна... Что же мне делать? Что тебе делать? Ну что я делать? Ее отпустят? Нет. А что я делать? Если ты убежишь, ты не получишь ни дом, ничего, ни тебя, своей семьи. Ну и откажись. Я пошел. Знаете слово отречение? Франциск Азийский, когда его привели в суд, он сумасшедший, его сумасшедшим обвинили. Отец хотел лишить его наследства, он же бароном был. Ты лишаешься всего наследства. Он говорит: я тебе папу что-то должен еще. Да ты у меня вообще, ты меня без трусов идешь. Он снял всю одежду. Все, я теперь больше ничего не должен. Все, полностью голый стоял. Смотрите, он голый в церкви, полный сумасшедший. Развернулся и пошел. Нашел какой-то мешок на улице, надел на себя и пошел. А потом он стал Франциском Азийским, тем самым известным. А с чего начался шаг? Вот это мокша. Отречение. Я не могу, я живу в Воркуте, нам так холодно, нам так ужасно, там ругаются, нам тяжело жить. Так едь на юг, Краснодар. Не могу. Почему не можем? А? Не жадность. Привязанность. Привязанность. Там северный, там домик, там друзья. Ты хочешь сменить жизнь? Что, у тебя друзей здесь не появится? Появится. Тут ты приедешь. А как же я одна буду целый год? Больше будешь. Мне понадобилось 3 года, чтобы в Краснодаре появились какие-то знакомые, друзья. 3 года. А так было в полном одиночестве. Город тоже: ты что, с ума сошел? Ты с Питера вышел? Я говорю: ну слушайте, я хочу солнце, мне надоели эти сопли на небе. Как ты можешь поменять? Я говорю: что? Я что, в Зимнем дворце жил? Если бы я жил в Зимнем дворце, конечно, было бы интересно. Но солнца все равно нет. Вопрос: что ты хочешь? Вот напишите правила. Если вы что-то хотите изменить, вы должны быть готовы на жертву. Это принцип любого успеха. Называется на санскрите ягья. Она может оформляться, может, каким-то ритуалом. После этого вы даете какой-то обет. Жертва, она сама приходит в жизнь, или мы ее сами выбираем, или она по карме приходит к жертве, которую вы должны сделать? А вы все время жертвы делаете. Вот даже чтобы учиться, заплатили деньги, это жертва. А чтобы заработать деньги, вы работали, это тоже жертва. Но это жертва вынуждена, вам приходится этим жертвовать. Своим временем, своей личной жизнью и так далее. Вам приходится, но вы это делаете неосознанно, вы это делаете без энтузиазма, без желания. И без четко поставленной цели. А если вы делаете жертвы с четко поставленной целью, то вы идете к конкретному месту. Понимаете, эта ягья, она всегда пропитана всей нашей жизнью.
Мужчина не может пожертвовать тем, что после родов она уже не будет та, которая была. Понимаете? Он хочет ребенка и хочет оставить красавицу. Но она не будет больше красавицей. Может, она и будет какое-то время красавицей, но не будет всегда красавицей. А ты не всегда будешь плейбоем. Это жертва? Ты готов на эту жертву? Вот смотрите, еще одна такая деталь. Если говорить про чакры, вот вы все про него слышали. Вот первый центр, вот как дух развивается, начинается с первого центра. Я встречаю девушку, они друг друга оценили, и мы подходим. Классно. Сексуально, физиологически мы подходим, понравились друг другу. Это тоже очень важно. Если вы не можете коснуться друг друга тела, это все уже. Ничего даже начинать. Так, хорошо. Нравится мне этот человек или эта девушка. Нам хорошо. Где нам хорошо? Вот тут нам хорошо. Дальше, второй центр. Венера пошла. Та-ля-ля, тру-лю-лю. Нам хорошо, наслаждаемся чем? Эмоциями, чувствами. Мы гуляем, отдыхаем. Медовый месяц. Второй центр. Реализуйте второй центр. Хорошо. Дошло до Солнца. Душа поднимается сюда. Ну-ка, давайте теперь здесь. Они, кстати, есть года, сроки. Что это такое, этот центр? Солнце. Солнце это что? Ответственность. Раз родила, ты уже теперь не мальчик, как, например, как ты бегал раньше, не пацан, а ты кто? Отец, мужчина, теперь у тебя нагрузка другая, а он хочет быть пацаном. Вот в чем проблема. В древности мальчиков обучали, как выходить из пацана. А ты готов стать мужчиной? Или ты хочешь играться с ней? Чаще всего они хотят играть. Играть. Знаю, как куклу играть. Понимаете, почему мужчины убегают после родов? Это повально. Смотрите, они не потому, что плохие, они не могут психически это выдержать. О, надо, ответственности ее нет, нет. Бух, упал. Вот когда еще кто еще в это не вляпался, тот поймет, что нужно в эту тему уже поднимать, что женщина после родов, она уже не девушка. Она уже женщина, а ты уже не пацан, а ты уже мужчина. Можете отличить пацана от мужчины? Вроде одинаково внешностью, да? Разница есть. То есть дальше солнце не проходит. Вот здесь карма зависает. И начинается расклад. На одну, на вторую, на элементы, на то, на это. Ну ты будешь ответственный или нет? Ну ты будешь ответственный или нет? Ну ты будешь ответственный? Нет, тогда больше. Либо ты спускаешься вниз, либо ты идешь вверх. Так что же надо пожертвовать, чтобы это все прекратилось? Ну, прими старушку беззубую-то, Нет, не 80, да старуха. Слушайте, реально, это было в одном городе за границей. Понимаете, вот у меня есть женщина, ей 30, мне 70. Я хочу любви, а она что-то меня начала убегать. Я говорю, дядя, внимание, ей 30, тебе 70. А любовь? Я говорю, какая такая любовь? Но она же была со мной, была, пока ты ей платил. Так? Это было. Пока ты платил, была? Да. У меня сейчас финансовые проблемы. Так что у тебя есть жена? Есть жена. Ты хочешь любви? Да. Иди к жене, но она старая. Как говорят дяденьки, знаете, да, не страшно стать дедушкой, страшно стать с бабушкой. Что, ему страшно с бабушкой? Завел себе молодую, платить не хочет. И сейчас без морали. Это просто про карму. Если ты хочешь молодую, ты должен платить. И не тянуть ее в жены. Как только потянешь ее в жену, она сразу сбежит. Смотрите. Что делать-то? Что мужчина не может принять в своей жизни? Коренная причина. Ну, что в взрослом возрасте ты не можешь уже это себе позволить. Это причиняет очень серьезные муки. Он сидел и плакал. Ну, я же возвращайся к бабушке. Я хочу к ней.
Тогда плати деньги. Нет денег. Тут зарянчик творится. Что с душой творится? Но это справедливо. Она что же жертвует? Я говорю, давай с ее стороны посмотрим. А ей-то как? Ну ей-то как? Поэтому это компенсация. Ты ее одариваешь подарком, она тебя иногда любит. Ну, это что-то тут очень честно. Вот. А жертвовать не хочу. Это не дело для подражания. Но человек-то хочет. Понимаешь, что такое плата? Что такое плата? Ты не можешь в этом мире взять что-то, при этом не отдав. Это закон. Давайте еще примеры приводите. Значит, с Дхармой понятно. Давайте вспомним, у кого была под Дхармой проблема. По функциям, поднимите руку, просто интересная статистика. По артке мы не разобрались, по деньгам. Пропустили, да? Пропустили мы про них. Артха, смотрите. Артха это что? Это финансы, деньги, положение материальное. У кого были конфликты из-за того, что вам просто было негде жить. Просто негде жить. Или вы не можете свести концы с концами. Семья не создается. Или какие-то претензии начинаются. Давайте пример. Микрофончик, пожалуйста, дайте. Слышно? Сын привел домой жену, а дома мама. В дом чей? Ну, допустим, сын работает в Москве, а в Подмосковье есть квартира, которая оформлена. Да это не день такой. Это тенденция такой. Ну, я понял. Да, короче, давайте так сколько. Сын с женой пришел к матери, в ее дом. Так. Жена хочет брать квартиру мамы. То есть хапнуть. Мужа она Не любит, да, не заботится. Ну, делает врагу. Три пальца. Микрофон. То есть эта женщина стала их стравливать сына. Правильно я понял? Хочется. Ну, давайте разбираться. Это не нам уже судить, кто кого любит, кто кого не любит. Давайте разбираться сейчас в конфликтах. Откуда ветер дует? Сын привел домой женщину. Какую? К своей маме. Мама кто? Она женщина. Он привел ее домой. Другая женщина. Кто строит гнездо? Женщина строит гнездо, не мужчина. Дома обитель женщины. Он сам эту беду ввел к себе домой. Та, естественно, пользуясь разрешением этого человека, начинает захватывать это гнездо, потому что она собирается там откладывать яйца и птенцов. Преобладает что инстинкт животных. Нора должна быть моей. Вот мы говорили, что инстинкты очень сильно преобладают. Поэтому с ее точки зрения она поступает как обыкновенно. Да.
К сожалению, как бы, но это так. А та обороняется. А этот парень стал кем? Пешкой. Давайте мотать пленку назад. А почему у этого парня нет дома? Почему у этого мужчины нет дома? У сына? Где его папа? Нет папы. Я вас спрашиваю, папа где? Во. Опять та же песня. В том случае была девушка, в этом случае парень. Парень не получил что поддержки от отца. В результате сейчас эта женщина его съест. Она его съест. Вместе с ее мамой. Или мама съест ее. Кто кого съест? Два паука сцепились. А куда ее вести? Женщину. Он-то хочет, что? Мама, привет. Тут у меня жена. Полюби ее нежно. Следующий вопрос. А получил ли он благословение от матери, от отца, когда он женился на ней? Почему он не сделал это? Он просил у них благословения? Не получил. Мать он не хотел слушать? Не хотел. Он кого хотел слушать? Ее. А почему он слушает женщину? Потому что у нее нет мужской силы. А почему нет мужской силы? Потому что отец им не занимался. Опять куда все уходит? В нарушение инь-янь баланса. То есть причина, почему мама получила такую ситуацию? Как вы думаете, почему мама-то получила такую ситуацию? Ладно, сын привел эту женщину, а мать-то почему вляпалась? Правильно. Ты в свое время не выставила отношения с отцом, не разобралась, не защитила тоже своего сына, не добилась, не договорилась с ним. Так? Она в этом участвовала? Участвовала. Пришел момент такой, карма зашла, отворяй ворота. Примите и распишитесь. Я вам скажу еще одну вещь, что когда, они когда разводятся, мужчина и женщина, когда они разводятся, или еще ругаются, или там еще какие-то у них совсем тяжелые отношения, то чаще всего они начинают мстить, и либо плохие отношения у них развиваются с детьми. А сын это кто? Продолжение того мужчины. Поэтому я одну половину тебя люблю, потому что это я, а вторую твою половину не люблю, потому что это ты. Они еще говорят, либо ты на матку свою похож, либо ты на свою батьку похож. Ты зачем все время так вот тычешь? На матьку, на батьку. Вообще-то это плод ваших отношений. А я вам не плод какой-то, чтобы мне тыкать в лицо пальцем, батька, матька, и на кого я похож. Я похож на самого себя, я душа. Созвольте душе относиться культурно и вежливо. Но это уже высокий уровень. Потому что я вижу этого парня постоянно перед собой, он напоминает мне того мужика, он же похож. И что же я постоянно теперь буду видеть перед своими глазами? Скорее всего, она вообще выгнала в свое время. Или так сделала, чтобы он подальше был от меня. Он пошел и нашел другую маму. Маму нашел себе. Ну, раз ты мне пойдем с твоей мамой разберемся. Понимаете? Он принял прибежище у этой женщины, не дал ей прибежище, принял. И опять пошел к маме. Вот какая цепочка стоит. Поэтому мать накрыла не просто так. Она потом думает, появилась какая-то некая стерва, которая появилась в моей жизни, и мне все портит. Она уже не помнит, как она обращалась со своим мужчиной в свое время, почему он сейчас сбежал. Понимаете? Люди не видят причинно-следственной связи. Почему эта девочка оказалась в твоем доме и тебя грызет? Вот точно так же, скорее всего, ты его грызла. Скорее всего. Это уже по ситуации можно понять, что у них там было. Может, они из-за жилья поругались? Своим мужем бывшим. С отцом. Ой, к этому пришла любовь.
пришла. К нему пришла первая любовь, а ты не удержала эту любовь. А в результате сейчас этот пацан принял решение защитить свою защиту, найти у сильной женщины, та пошла отнимать у нее жилье. Понимаете? Что матери делать? Ладно, там, ну, она права юридически, а кармически. Что ей нужно сделать, чтобы эту карму остановить? Ну, не, ну да, не сможет сделать. Отдать квартиру – это тоже неправильное решение, потому что она тоже женщина, и женщина имеет право на жилье. Какую вразумлять она напала? Нет, неправильное решение, потому что она останется без жилья. Женщина не должна оставаться без жилья. А та женщина борется за свое счастье. Ну так что? А может папе позвонить? Звонили папе? Что папа сказал? Папа на меня напали, сын с женщиной. Меня еще тут кусают, она так жаловалась ему. Жаловалась? А, все-таки пришлось к защите обратиться. Поняли? Поняли? Поняли. И ее сейчас обратно возвращают туда. Туда, с чего все началось. Я не хочу сейчас сказать, там, что там было внутри, но ей пришлось обратиться за помощью к кому? К его отцу. Тот хочет помогать? То есть она нашла себе коалицию, пригласила своего бывшего мужчину, чтобы напасть на эту женщину. А у отца есть своя жена. Коалицию с кем? С кем? С невесткой. Вы понимаете, что происходит? Какими действиями они поступают и как происходит твоя реакция? Так как это все? Отец должен начать переговоры вести не с мамой, не с ней, а со своим сыном. Он же есть. Сын, успокойся, ты успокойся, маму оставляем в покое, решаем вопрос вашего жилья. С сыном нужно договориться. Причина в том, что он ищет поддержки, понимаете, у него нет опоры у парня. Это уже понятно. Ситуация вернулась обратно кармическая, чтобы ты исправил свою ошибку, ты его забил, вот результат, смотри. Вот теперь дальше вот этого парня будут унижать вот эти женщины. А вы понимаете, что он может на стакан сесть? Угу. Он же унижен. Одна его обвиняет, вторая решает. Папа там вдали. Страшно. Что остается делать? Начал пить уже? Нет еще? Пока. Или уйти куда-нибудь, может быть, даже так. Но это уход. Либо в стакан, либо в религию. Какая разница? Надо куда-то уйти. Вот цепочка. Опять родовая тема. Посоветуйте? Батя, приезжай, разбирайся с своим сыном. И защити его честь. Девочки, оставьте моего парня в покое. Понимаете? Это мой сын. Ты сидеть, тебе молчать. Я найду тебе жилье. Все, поехали ко мне, буду тебя учить работать, получишь, что получишь, это и так далее. Заработаешь сам. Не нравится, дорогая Минестка, чело. Другую. С помощью мужской энергии это решается. Он может реабилитироваться перед сыном? Может. Шанс ему сейчас дали? Дали. Сын может его заважать? Может. Они могут помириться? Могут. Это шанс судьбы. Вот эта вся ситуация. Тут эта девочка, она сработала как катализатор. Понимаете, слово катализатор? Она вообще с ней при чем. А из нее сделали центральную фигуру.
Злодейка номер один, да. Вообще есть ни при чем. Вот так вот может уйти в заблуждение. Если отец не возьмет этот шанс. Если у него этот шанс, то он потеряет навсегда этот шанс. Эта карма останется на его плечах. То, что он сделал со своим сыном. И последствия, какие потом будут с этим сыном, и как это дальше на его судьбе отразится, нам сейчас неизвестно. Ничего хорошего это не будет. Я очень много видел, когда дети, сыновья просто покончили с собой. Как потом после этого жить будешь? Поэтому сейчас это можно все остановить. Вот ваша задача, вот это все, вот этот беспредел сейчас, остановить, оставьте эту женщину в покое. Она вообще есть ни при чем. Поняли? Следующий давайте разберем тему. Вам хоть интересно? Нет? Да. Сказано, что Пушкина причина женской ненасытности. Шупачева надела, ношила большая маленькая, мало, еще. Ненасытность. На небогатого мужа нет, ты нужен, иди на небогатого. Да, такая модель. Давай. Есть такой, нет, это не только у женщин. Это не только у женщин. А мужчины, они не могут остановиться, потому что они хотят очень много наслаждаться. Вот этим материальным миром. Потому что причина женской природы, она связана с материей очень сильно. Шри расширяющая материальную природу. А Шива, материальная, духовная энергия, он больше с духом связан. Поэтому мужчины, они больше по своей степени отречены. Но когда мужчина остается без женщины, он становится совсем голый. А когда женщина без мужчины, ее несет. Когда они вместе, они в балансе. Вот это символ. Тоже дух нужен. А когда дисбаланс идет, либо ее несет, либо его несет в разные стороны. Поэтому не то, что они такие жадные, просто она находится в дисбалансе, у нее нет связи с духом. Вот с Шивалингом, видели изображение? Шивалингом. Дух и материя вместе. Материальная природа и духовная. И у мужчин проблема с властью. И они хочется власти все больше, больше, больше. Это мужские загоны. Они не могут остановиться. Ну, я сказал, и все. Он же Ишвара, повелитель, а она дай. Вот когда они оба неправильно это понимают, свою природу, у них начинают вот эти вещи, как вы говорите, ее тянет в разные стороны, а он хочет повелевать. Опять мы возвращаемся к изначальному пониманию природы. Отнимать все у женщины нет никакого смысла. Но если она понимает, другую позицию ставит в своей жизни, она и это имеет, но ее так не несет. Поэтому нет смысла их потом обвинять. Потому что, смотрите, вы даете ей вот такую маленькую семечку, получаете целого ребенка. Дух туда входит в семя, потом она вынашивает, и что? Рожает тебе ребенка. Вот этот принцип Шива-лингвам, видели изображение йони лингвам? Ты берешь семечку, идешь в поле, сажаешь, мать-земля что делает? Рожает. Рожает, то есть она все отдает. Поэтому материальная природа имеет женское лицо. Вот это объяснение, почему у них так сильная такая тяга к расширению материального. Но если во сне закодировать алкоголь, Алкоголика закодировать? ну, когда она не может прокидаться, Алкоголика закодировать? Да. алкоголь это как-то. Ну, это магия называется. Это магия. Кодирование — это магия называется. Наложить чары. Раньше называлось так. Почему он от нее не откажется? Теперь поймите, по поводу алкоголя, это интересный вопрос. Есть алкоголь, есть алкоголизм. Это две разные вещи. Человек может стать вот алкоголиком с одной рюмки. Или знаете, кто выпил, его несет. Так, на месяц, на второй. Не может остановиться. Алкоголики, они не рождаются. Это лежит в его судьбе. И в подтверждение этих слов я расскажу одну историю. Один мужчина помог своему бывшему там знакомому избавиться от алкоголизма. Закодировал, взял его на работу, так он тебе в него фирму отжал. Он говорит, откодируйте его обратно. Некоторые люди, которые очень агрессивны, либо совсем не так себе, не понимают, как надо жить, их изолируют от общества. Алкоголизм – это один из видов изоляции.
Или как некоторые больные люди, парализованные, они очень отвратительно ведут себя с теми, кто о них заботится. На самом деле они и раньше себя так же вели. Поэтому их положили. То есть тебя изолируют. Это предупреждение, день свыше. Алкоголизм – это не болезнь, это наказание. Вы знаете, что дух алкоголя – это большой дракон зеленый. Настоящий дракон. С настоящей пастью. С красными крыльями. И не сказки рассказываю. Дракон реально может вас захватить. Ну, это дух алкоголя. Когда люди уже алкоголики, они все похожи становятся, не как на одно лицо. Они под одной властью находятся. В лапах вот этого дракона сидят. Как тюрьма, они арестованы. Сейчас нет смысла говорить про алкоголизм, но это уже вопрос не конфликта, это вопрос уже тяжелой кармы, угрокармы. Поэтому избавиться от этого может помочь человек, который посвящен и который имеет контакты с высшим силой. Можно с помощью магии каким-то образом это остановить, но когда чара заканчивается, опять начинается. Причем откат еще сильнее. Можно. Может закодировать человека, но он должен работать с собой, понимаете? То есть ты как бы ты даешь ему фору, ты даешь ему шанс. Я тебя закодировал, ты сейчас просто хотя бы перестал пить. Но что ты в это время делал? Телек смотрел, ждал, когда кончится срок? Так иди, так они же не хотят. Вот в чем проблема. Я не против таких действий. Вы остановили этот процесс. С помощью кодирования, слушайте, это действие магического характера, или отмолили человека, без разницы, как вы это сделали. Вы его отмолили, каким-то образом дали сейчас шанс и возможность тебе остановиться. Но что ты дальше делаешь? Ты должен какие-то меры применять сам, в это время, пока ты трезво должен работать над собой. В ту же церковь, в конце концов, ходить. Служению заниматься, что-то хорошее делать. Если это делают, тебя могут отпустить. Как говорится, помиловать. Но если ты ничего не делаешь, срок заканчивается, не возвращается. Проблема не в том, что плохие врачи, а проблема в том, что они сделали все, кто до магии дошли, чтобы помочь человеку, а он ничего не хочет делать. Поняли идею? Предупреждаю, я тебе помогу. Если человек занимается этим, я тебе помогу, но предупреждаю, второй раз я помогать тебе не буду. Один раз тебе помогу. Шанс. Потому что когда вы еще раз лезете, еще, если это врач делает, он лезет в такие дела, он лезет в карму этого человека. И если он думает, что он сам кодирует, если он так думает, он глубоко ошибается. Ему даются некие мистические силы, с помощью которых ты можешь это остановить. Но ты должен объяснять человеку. Пока он трезво, объясняй ему. И даже на лекции ходить. Все закодированные алкоголики должны ходить на лекцию. Если вы не ходите на лекцию, все, я снимаю, вперед, пейте дальше. Знаете, ты меня, пожалуйста, освободи, а я свой характер менять не буду. И сидеть, что на силе врача, или сидеть на силе мудреца, или сидеть на силе молитвы, жену там или еще кого-то, это наглость. Это как из тюрьмы выпустили, опять воровать начал. Давайте сменим тему. Следующий вопрос. Говорите громко. Да, вот у меня такой вопрос. Как вот перестать в конфликтах чувствовать себя виноватой? Я вот очень часто беру удар на себя, вот, то есть их сглаживаю, вот. Я бы рада стараться, но у меня вот горло мое говорит, толку и хватит. Вот как? Вот сменить стратегию, грубо говоря, поведения. Я не шутил вопрос. То есть вы не можете остановиться... Да, я все время сглаживаю конфликты и все время вот, как бы пытаюсь их, ну, или обиду проглотить, если это на меня, например, да, там смолчать, или других успокоить, да, мне тоже как бы энергию всю в себя вот эту вбираю негативную. То есть, ну, конфликт с кем? На работе или в семье? На работе, в семье, может быть. То есть кто, подождите, вы с кем-то или кто-то с кем-то? Я с кем-то. Ну и также, если кто-то с кем-то, то я тоже начинаю вникать и всех там разбирать. Ну вот, грубо говоря. То есть вы хотите мир создать? Да, вот у меня такая стратегия мир создать, но я понимаю, что мне уже здоровье мое сигналит, что хватит как бы всем этим заниматься, вот, отойти от этого. То есть вы миротворец? Да. А деньги за это вам платят? Нет.
Вот берите деньги. Кто хочет помириться, вот где, я не шучу. Кто хочет помириться, приходите сюда, платите мне, значит, ваш конфликт стоит $100, у вас $1000 конфликт, ну серьезнее. Садитесь сюда и будем вам мирить. Они не пойдут. Они не пойдут, понимаете? Если вы хотите заниматься миротворческой деятельностью, получите образование и говорите, я буду психологом, приходите ко мне. Чтобы кого-то помочь, нужно, чтобы они вас слышали. Когда две собаки дерутся, третий не лезет. Если лезет, получается драка втройне. Вы хотите мира создать, но они вас, вы не имеете для этого авторитета. И это тенденция хорошая, тенденция сама по себе. Хорошо, а если это меня, например, касается, вот я, например, там не говорят, а я там смолчу, например, а обиду как-то это вот проглочу, грубо говоря, да? Хорошо, говорят. Говорят. Много чего говорят. Вы идете по улице, на вас каркает ворона, может, у вас матом кроет. Ка. Ваша реакция. А есть такие, которые с ваками разговаривают, видели? Она ему гав. Видели? Видели? Ну и что? Вопрос, почему вы не реагируете, когда на вас каркает ворона и лает собака? Почему не реагируете? Она вам хамит? Да. Ну еще как. Еще укусить хочет. Почему не обижаетесь? Какая стратегия? Вот что-то вот внутри. Потому что вы что-то понимаете, создано. что это просто собака. А у собаки такая тенденция лаять, а ворон каркать. Этот человек хочет на вас каркать и лаять. Почему на него обижаетесь? Это ему должно быть стыдно, а не вам. Вы поймите одну вещь, если вы себя уважаете и его уважаете, собака полаяла. Сегодня вас объявили красным верблюдом. Надо пояснить, как кусок у него горбов. Мне куда плюнуть, вам в лицо или сюда? Какой смысл? Эта проблема рождается из-за сильного эго. То есть я считаю себя очень, допустим, умный. И мне кто-то говорит, ты полный идиот. Баланс где? Знаете, если я в балансе нахожусь, то я не считаю себя умным и не считаю себя полным идиотом. То почему ты должен на это реагировать? Мне сказали, вы идиот. Вот теперь с этого момента я принимаю решение, обижаться или не обижаться. Кто решение принял? Вы. У меня реально был случай, реально на одном из семинаров, кстати, по обидным тем было. Подошла женщина, при всех и говорит, Сергей Иванович, вы такой урод. Я говорю, урод какой? Что самое безобразное? У вас нос такой огромный, глаза как у окуня вообще, голос такой мерзкий. Вообще, как таких дураков на сцену пускать? Слышала? Сказала, что я думала, что вы такой, потом пришла и посмотрела. А на следующий день пришла, говорит, хотя пригляделась, хоть ты и придурок, но, в принципе, неплохой человек. Да, неплохой человек. А Андрей день говорит, ладно, я вас прощаю. Сидела, не заводилась сама себе, самовозбуждалась. Неприятно. Не понравился ей мой нос, что? Буратино, классно. Хорошо, если бы она не про внешность сказала. Знаете, еще 20 лет назад я обиделся. А теперь нет. Психическая сила у вас стала. Потому что сила, я не хвастаюсь, неприятно, я согласен с вами. Конечно, неприятно, неприятно. Но возможно сейчас реагировать на это. Как? Что это было? Это был эпатаж. Ты так умный, ну-ка давай, психани, метни микрофон у меня. Зачем человек тебя хочет оскорбить? Чем? Да, прямо микрофон взял, такой прям микрофон у всех. Можно как микрофончик? Можно. И началось. Я сказал, спасибо. Продолжаем. Обиделась, она обиделась сама.
Микрофон должен улететь не мимо, не полететь. Понимаете, есть вещи, которые вы даже не можете понять, что происходит. Не делай. Ты же про биолекции читал. Это другие силы работают. Берите выше. Ну ты же другие, да, ты же об этом говоришь. Я хочу сказать одну вещь из моего опыта. Когда ты что-то говоришь, и у вас тоже такой опыт наверняка был, через некоторое время с тобой начинаются такие дела. Вот вы, допустим, миротворец, да, миротворец, и вокруг вас постоянно образуются скандалы. На самом деле вы эти скандалы сами образуете. Быть миротворцем нужен скандал. Понимаете? Ты говоришь каких-то там, не обижайтесь, ну давай, окей. Не обидься. Понимаете, в чем идея? Вы создаете эту ситуацию. Ради вас это играть в эту игру. Так сильно устроено. Вы заказ просто кто трется. Ребят, давайте проще. Тебе шпагу, тебе нож. Все, закончится сразу. Ну, не остановится. Что за реакция? То есть можно так сказать, но вызывать другое. Можно не реагировать. А вы знаете, что настоящие маги успокаивают молча? Они вообще ничего не говорят. Они вот так сидят, наблюдают, глазами их успокаивают. Смотрите, они вводят их в нирвану обоих, вот так вот шанти наводят, полного покоя. Вот эта волна покоя, все. Энергия потухла, понимаете? Вы видите, что... Вы как видите, голос? Тот кричит на этого. Вы видите кричащие рты, но вы не видите энергию. Кто за этими кричащими ртами стоит, и кто эту энергию пускает, кто ей питается. Это уже выше тема. Вы знаете, вот очень близко к тому, что девушка сказала, и мне кажется, поскольку я прям попала в группу вселенной, мне кажется, знаете, все идет оттуда. Вот нет внутреннего баланса, нет внутренней собственной гармонии. И вот эта жажда сделать ее хотя бы вовне. И, естественно, начинаешь, я тоже притягиваю конфликт, я их прям создаю на ровном месте. И действительно хочется сделать вовне, чтобы наконец-то оно посетило тебя внутри. Но поскольку эффект, естественно, обратный. То есть конфликт разгорается больше. Получается, что если нет психической силы, вот то, что вы сейчас прям сказали, да, молча уравновесить, то от того, что она берет на себя это глотает, она себя разрушает, здоровье свое. Но это вот речь, что такое психическая сила. Вот вся лекция об этом шла. Что конфликты не рождаются у того, у кого есть психическая сила. Как видите, если он унижает. Вы знаете, как один известный князь, забыл, как его звали, как он договорился с ханом? За счет чего он освободил страну? Он послал ему молоко, кувшин с молоком. Не, там немножко другая история. Он когда заходил к нему в зал, он полз ему так вот, не клонился, он полз и облизывал языком его локтя. Много чего он еще делал, то, чего лучше не говорить. И хан был полностью убежден, что он его раб. А все остальные были полностью убеждены, что он предатель. Ну, еще в доказательство того, что он действительно его подан, он еще срубил пару голов некоторых непокорных князей и принес на блюде своих же. Все. Получи ярлык всея Руси. Будешь у меня наместником. Вот это ему нужно было. Он их всех стал объединять. С помощью их армии он их стал всех объединять. Поняли? Его же силой. Колючка вытаскивает колючку. Идею эту получил от одного волхва. Он пришел в лес, нашел его мудреца. Что делать?
Он сказал, что как можно победить силу. Он это рассказал историю о слоне и мыши. Когда мышь, слон огромный, а мышь маленькая. Слон боится мышь. Почему? Она тихо, незаметно вкрадывается. Они же тихо живут. И причиняет ему боль. Вот он закрался, как мышь, дрожащая, никакущая. Хан, тебя люблю. И получил документ. Практически его руками объединил страну. Ну, а потом сделал то, что сделал. И когда тут уже было поздно. Но при этом, когда они уже его сделали князем все, они говорят, вот так я люблю свою родину. Я еще и не то бы ему подставил, что мне дал вот эту бумажку. А что мечом-то махать? Можно махать мечом, можно за рогатки в них стрелять. Понимаете, это бесполезно все. Есть вещи. Вот даже сейчас какая-то такая непобедимая там есть, там, непобедимая. Надо понять, а стоит ли вообще сражаться, зачем это нужно все. То есть есть какие-то вещи, которые мы не понимаем. Вот если брать понимание глубокое, что даже самый страшный враг может быть покорен одним движением. Смирение, терпение и отсутствие эго. Вы можете поклониться? Прийти просто поклониться, слушай, прости меня. Тяжело. Эго, гордыня, но ты теряешь больше. Ты теряешь гораздо больше. Понимаете слово «я», «мне», «мое»? Давайте еще вопрос. Скажите, а вот если мужчины говорят, состоятельные мужчины, это важно, это важно с моих подруг. Когда состоятельные мужчины, при этом женщина говорят, я сама. Я сама. Приходит такой мужчина в ее жизни, казалось бы, да, вот ей бы сейчас бы расслабиться. И он начинает ей говорить такой текст, что все женщины меркантильны, женщины говорят, вам типа все вам всем одного надо. А у нее есть все, то есть машина, квартира, 3 шубы, все. И она как бы в ступоре, потому что она хотела расслабиться в и перестать там, да, сама обеспечивать себя. Но она слышит фразу, которая его задевает, да, что ты меркантильна. И она снова ничего не просит, но, естественно, отношения разваливаются. Потому что мужчина, если он ничего не делает для женщины, то, ну, тоже... Это все называется торговля. Базар. Между собой. Завуалированная под называемые обязанности. Опять же, мы возвращаемся к глубокому непониманию конфликта внутреннего. Женщина не понимает свою силу. У нее тоже есть сила. Давайте перечислим 3 основных шакти. Мы об этом говорили много раз. Давайте еще раз вспомним, какие 3 основных шакти есть у женщины. Шакти на санскрите означает психическая сила. Красота. Так а мы на что уделяем внимание? Мы женщины, да? На что мы уделяем внимание? На что? Куда идет это направление силы? Куда огонь, только не туда. Хорошо, а дальше 2. Какое? Не доброта. Мужчины тоже добрые бывают. Женщины бывают. Намного добрее. А? Нет. Это все выходит из одной елочки. Мир. Давайте так, покой. Сила покоя. Представляете, сила покоя, красоты и любви. Вот эту энергию вы можете словить весной. Вот когда начнется весна, все начнет таять, листики начнут распускаться. Вот такое состояние покоя, мира и любви. Кто это чувствовал? И такое блаженство идет. Вот это женская энергия. Вы знаете, что весна – это богиня? Девушка молодая. А так как девушкам склонна всегда опаздывать, задерживаться, поэтому надо задерживаться. Да?
А все думают, что это метеорологические какие-то проблемы. Она пришла и начинает улыбаться. Раз, это начинает рассказывать. Это ее улыбка. Ну откуда эмоции-то идет? Вы сами подумайте, если мы говорим, что через жизнь проявляется эмоция, так? От фонаря эмоция не идет, он же лампочка светит, но эмоция-то не идет. А весной эмоция идет, вы ее ощущаете, вы ее чувствуете, значит весна, она живая. Просто мы так не мыслим. Так мужская там энергия или женская? Она вся в цветах. Красота там есть, любовь там есть, покой там есть, и все птицы начинают петь. Пчелки полетели, все, жизнь пошла. Она дочь богини Парвати, и она же Изиды, дочь Изиды, в плодородии предстания. Это женская медитация, если вы будете медитировать, допустим, не только медитация, то надо словить вот эту тему. Представляете, вы пришли как весна. Славянские практики такие были, на Востоке это известно. Это не важно, какой народ. Главное понимание этой идеи. Ну, пришла к мужчине, мир, покой, красота. И говорят, ты мне должен. Думаетесь, весна пришла такая красивая, говорит, ребят, вы мне должен. Хотя тут гадили всю зиму, да, снег сойдет, увидите, что творилось. Значит, если это убирать будет, дождик это, а вы мне еще должны за это. Мужчина, какие у него шахты? 3. Ответственность? Нет, не сила. Бывают такие амазонки еще сильные, и там близкие сильные. Сила другая. Не охрана. Охрана у Лужкова была. Конвой свободен, да? Охрана. Так кто? Сила? Нет. Вот, кстати, по поводу силы. Вот сейчас так они думают, что это и есть мужское качество силы. Так и думают. Это немножко неправильная модель. Силу культивируют обычно асуры. У них культ силы. Такие статуи, Тюрера были, видели, там стояли. Женщина с веслом. У нас тут, сила. Это божественная тема. Так что, защита. Смотрели фильм «30 спартанцев»? Немножко кровавый фильм, но суть идеи хорошо передана. За что он воевал? Это была сила? Нет, он защищал. Кого? Не свою жену защищал. Он родину свою защищал. И этих солдат своих защищал. Вот почему он король? Конечно, он любил свою жену. Если бы только одну свою жену защищал, можно было с ней сбежать из страны. Зачем мне умирать, идти вместе со всеми, когда я могу ее взять и просто убежать? Как сейчас это многие президенты любят делать. Сбегать быстренько. Ну что вы думаете, он не знал, что он погибнет? Прекрасно знал. Он что, не умеет считать, сколько нас, сколько их? Знал. Он пошел на жертву. В храме его обманули жрецы. Они же верили им. Спарта пойдет. Золотишко так подкинули им. Давай, пророк. И он пошел. Дух держал вот это все. Там тоже мужики были на той стороне. Сильные, монстры были. Были. Какие у них были мотивы? У тех была сила. Вот, господа, смотрите, еще раз говорю. Вот у тех была сила, вот эти были сильны, а у этих не было силы. У них было что? Защита. Они знали, за что стоят. А те силу демонстрировали. Побежали. И напарывались на копья. Дух. Они же потомки Гермеса. Не Гермеса, это Геракла. А Геракл уже идет туда, к Марсу. Чего они красные эти носили? Это же знак рода. И когда им жрецы сказали, Парта пойдет, по-моему, говорят, боги по-другому говорили, никогда не сдавайся.
Врете вы все. Золото, говорит вашими устами. Видите, он просек. Не то говорят. Поэтому парламент не дал армию ему. Вот почему он остался с 300. Это не кино, это легенда, это если была история. Там в Греции стоит памятник ему в этом месте. Можете съездить посмотреть. Вот такого мужчину будет надо целовать? Сами. И мыть, еще воду тупить. Будете? Будете. Надо кричать: эй, жена, уважай меня, давай, я крутой, по счету побил там перед ним. Видишь, какой я сильный. Давай, ты сними, ты одень. Не так, не успела отставить, медленно, отжаться, упала, быстро. Не поняла. Вот это сила. Вот сейчас так всех парней учат, мужчин. Главное, силу. Ха! А где справедливость? Вот защита. Вот этот фильм посмотри, да? Его вдохновил, он сам. Вот представляете такую картину? Страшно. Если хоть бы одна жилка бы у него дернула, они же на него смотрят. Все остальные 300. Таких же мужчин, как он. Команда. Прибежали какие-то ребята. Ополченцы. Прибежали, мы хотим помочь. Ребята, не мешайте под ногами. Вы кто? Я кузнец, а ты кто? А я что-то там, пахарь. Ребята, идите домой. Ну, трупы не нужны, если лишние, под ногами. Как единый механизм работали. Потому что они были чем едины? Мышцами, мускулами. Чем? Идея. Там наша Родина, там наша женщина. С чего это все началось? Ты пришел сюда, оскорбил мою царицу, пугаешь мой народ. Или такой расклад. Слушай, ты мне надоела, жена, там нормальная персидская красавица, я решил от тебя уйти, давай, золотишко подбираю, я тебя сдаю, я пошел. Классно. Он же в конце понял, что его не взять ничем. Так, оружием не взять, он там стали в этой расщелине стоят. Может, его купить? Я тебе сделаю царем, я тебе сделаю то, я дам тебе вот это. Смотрите, не покупается, не продается. И что с ним сделаешь? Убить никак. Дух не ломается. Вот это называется арес. Эрос, стою. Отцу слова эрос и так далее. Это уже позже стало восприниматься. Но принципом лингвы стою. Стою на чем? Точно. Стою над харме. Вот кшатрий, вы понимаете? Вот кшатрий. Он не тот, кто мечом машет. Не тот, кто умеет хорошо копье там в горло воткнуть. Понимаете? Это даже дурак может сделать. Вопрос не в этом. На чем стою? Вот моя родина, вот моя жена, вот мои дети, я не уйду. А то пришли, печенки раздали, и все получилось. Быстро. То есть печенки просто раздать по $100 каждому. И прыгать будете в Москве. Прыгали уже вон в Петербурге 17 году. Попрыгали, им деньги же раздали. Механизм не изменился. Нельзя победить вас так, как можно купить чем? Вот так. И когда офицеры его сбрасывают честь мундира своего, нет больше у меня никакой чести. Все, чести не имею, господа, не имею. Вот когда честь не умеешь, это не дхарма. Понимаете, мужская природа? Немножко так эпатажно говорю, но это мужская природа, называется стоять, лингвам, вот он, изображение, видели? Иони, а иони это кто? На ком стоит он? Шивалингвам. Едийское изображение. На ионе, женское начало. Она его что делает? Любит. Это символ, это мировой символ, он вечен. Она меня любит. Она говорит: дорогой мой, давай не ходи туда, давай слиняем куда-нибудь. Нет, она стояла в поле, ждала. Он вернулся, да, один из них, передал амулет, все понятно. Надела сыну. Сын будет таким же? Будет. А вы знаете, что они потом позже схлестнулись вместе? Потомки Ксеркса и потомки Леонида. Македонский. Вернулся в Персию. Не забыл, как вы там поступили несправедливо. Такой толпой на 300 человек. Вот кшатрии, они, вот вы поймите еще раз, кшатрии есть каста такая, они уже с рождения, с молоком матери впитывают такую силу. За каждым великим мужчиной стоит кто? Великая женщина. Да, он же обернулся, посмотрел на нее, на ее реакцию. Ну, давай с ним разбирайся.
Чем он тут пришел? Пугает всех, правда. Вас зарежем, изнасилуем твоих женщин, всех рабов там превратим, языки повырываем. Пришел. В ваш дом пришел. Он у него тогда говорит, ну, негостеприимный приход. Че пришел, это Спарта, вали отсюда. Вот такая маленькая страна. В будущем стала причиной разрушения целой Персидской империи. Не надо было бежать. Улавливаете, в чем заключается? Давайте уйдем от империи вот, к семье. Что творится? Щит бросил, все бросил, побежал другой. Глазками так моргнул, он бежал. А почему ему не бежать, если она его тоже не поддержит? Вы понимаете, как это связано между собой? Если ты лузер. Слушай, представьте картину. Возвращается один из этих спортсменов, говорит, смотрите, и с нашими словами, чувиха, твой мужик лузер, его там замочили. Вот их словами так говорят. Лузер замочили. Он лузер или он герой? Вот не должна женщина, я извиняюсь, такие слова народные, но она не такие слова не должна. Потому что ты кто? Ты богиня любви. Ты не лузер, ты мой герой. Тебя никто не тронет. Я верю в тебя. А разве на интимной почве не то же самое происходит? Как возбуждение происходит? Вы что думаете, посмотрел и возбудился? Нет. Вот так. Что на физиологии, что на психике, вот. Возбуждает, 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 возбуждает. Чем? Очень спокойно. Дорогой, ты машину мне купил? Нет. Бедненький. Тебя там побили, да? В Пинусском проливе. А что ты мне принес? Ты мне награбленное золото принес? Видите, как цивилизация скакнула не в ту сторону. Поэтому от женщины очень сильно зависит. И от него тоже. Это называется культура. Слово культ означает культивирование. Ра означает света. Культ света. Ра. Арийская культура. Ариан – это не фюрер со свастикой. Это почетный титул. Это даже не нация, не народность. Это титул, который тебе присваивали. Как сэр, как там лорд, еще тут титул. Теперь ты ариан. Потому что ты следуешь чем? Законам Вселенной. Давайте еще простой пример приведем. Уйдем от царя Леонида. Это герои. Они сейчас все находятся в очень хорошем положении. Волнуйтесь, там, на небесах. Смотрят на свою несчастную Грецию и видят, как они там в долгах умирают. Правда, смотрите, все остальное. Вот когда дух упал, во что превратилось? Еще есть примеры? Есть примеры еще? Давайте бытовые. Какое отношение? А что, я же типа не Леонид? Вам не нужно быть Леонидом, сражаться там в этом проливе. Не стоит такой задачи. Вопрос внутреннего состояния. Если говорить это по-русски, то называется понятие есть. Вот это сила духа. Вот мужской шахте. Защита, да, мы говорим, защита. Вот она. Женщина таких любит. Она будет ему верна. Нужен ей кто-то еще. Следующее, что у него? Ответственность. Ответственный был поступок. Ответственный. Защитил он себя и свой народ, свою семью, свою честь. Защитил. Что он еще должен был сделать? Что он еще дал? Принес счастье. Пожертвовал своей жизнью. Никто не был разорен, никто не был убит, ничего не горело. Люди не бежали, подвалы не прятались. Никого плесни по спинам не били и так далее. Он защитил. И народ к счастью. Мужская энергия.
Солнце, счастье. Видите, он ответственно встает, дает нам тепло, свет, урожай, питает, кормит. Вдруг солнце говорит: вы знаете, надоело, хочу поспать. И не вышло. Поэтому пунктуальность – это мужская черта характера. Пунктуальность женская нет. Кстати, женщины болезненно реагируют, когда мужчина не пунктуален. Почему она так реагирует? Слушай, он безответственный. Это не пунктуальность, это безответственность, так? Я вам сказал и не сделал, сказал и не сделал, сказал и не сделал. Что-то я не хочу с ним. Какой-то он странный. Солнце всходит, проходит орбиту и садится вовремя. Все по часам. Мы часы сверяем по Солнцу. Сегодня ты у меня будешь вот тут, завтра будешь вот тут. Через год у нас будет дом, через 2 у нас будет вот это, потом вот это. Ой, не боюсь, ничего надо бояться, я все решу. Понимаете изображение мужского символа щит и копье? Понимаете? Щит и копье. А ты вот здесь, сзади. А бывает и так, сзади ножом так. На! Такие у него браслеты красивые. Давай снимем. И щит золотой. Попилить можно. Такое тоже бывает. Но обычно в судьбе человека с такими качествами, они не встречают таких женщин, не дают таких женщин. И наоборот, вы не получите такого мужчину плохого, если у вас нет какой-то вот своей. Поэтому здесь все зеркально. Понимаете слово зеркально? Все хотят хорошего мужа, все хотят хорошую женщину, верную там и так далее. Но мы не работаем со своими качествами. Я так, смотрите, сейчас хочу уже немножко к концу подойти. Некоторые практические советы. Допустим, опускаемся вниз, поняли про дхарму, да, что-то очень высоко. Опускаемся вниз. Песня «Меня никто не любит». Начинается депрессия. Вот эти все депрессии возникают под дуду этого шарманщика. Как лечить? Такие вещи решаются 2 способами. С помощью медитации это можно уничтожить, но это сложно, либо с помощью действий. Например, меня никто не любит. Концентрируется сейчас. На себе. Если на себе, значит, от тебя любви не исходит больше никуда. Что нужно делать, чтобы привести в баланс? Начать любить. Он меня там не целует, начните целовать. Он и не говорит хороших слов, начните говорить. Это тоже, у вас перекос пошел в другую сторону, и вы начинаете еще перекос сильнее, еще больше тянулось. Вы что начали делать? Нужно перекинуть на весы в ту сторону груз. Вот смотрите еще раз, весы, да? Видите весы? Меня не дают чувства. Мне не дает чувства. Мне не дает чувства. Видите? Еще гирьку. Что происходит? Дисбаланс. Начинаем отдавать. Так поэтому и так происходит. Ничего. Мы же хотим получить. Смотрите, я хочу любви. Хочу, ну хорошо, еще проще. Хочу, чтобы меня гладили. А почему вы кошку гладите? Она же не кричит: эй, погладь меня. Вы ее ищете, берете, кладете на ручки и сами начнете гладить. Почему? Она бурчит. Она вам отдает. Когда мужчину, женщину гладит, что она делает? Она мурчит. Не понял меня. Вот так. Отдает. Здесь обмен чувств и эмоций. Так, ну-ка погладь меня. Тебе понравилось? Нет. Еще раз. Как-то ты бесчувственно гладишь. Ну-ка погладь меня. А так, чувствуешь? Не очень. Деревянная совсем уже, да? Поняли идею? Начни сама.
Но если он совсем Буратино деревянный по пояс, ну тогда все. Когда Буратино исчезнет, появится другой парень, который будет понимать. А он появится все равно. Ты же начинаешь прикладывать усилия, но чаще всего меняются эти люди. Два варианта. По-любому вы ничего не теряете. Вы же начали. Так, мне нет любви, он уделяет мне внимание. Давай вопрос. Так, какая такая песня была, шарманщик? Поднимите руку. Сколько вы ему уделяете внимания? Ну, во сколько? Вы хотите внимания, он уделяет. Вы ему внимание уделяете? Ну, так вот, не эмоционально, он никогда не представляет. Как вы себе представляете, мужчина, вы говорите, посмотри, красиво. Вот да, ты красивая, очаровательна, прекрасна. Ты просто душка. Так это же красиво. Ну, он эмоциональный. Почему мужчина должен быть эмоциональный? Он никогда не поцелует. Это уже другой вопрос. Эмоциональность от мужчин требовать надо. Это уже будет душка, понимаете? Вот такая вот. Противный. Поэтому лучше всего, ну, к примеру, да, не целует. Ну, хорошо, не целует. А вы его целуете днем? Да. Ну, еще раз. Еще раз. Ты в чем проблема? Значит, у меня такая тема. Бывает такое. Бывает. Послушайте. Это не бревно. Есть причины, есть какие-то причины внутренние. Надо раскачивать. Это про скамы. Маслицы есть специальные. Гирляндочка. Свечечка. Одеждочка. Есть много чего, понимаете? Есть много чего, что может мужчину завести. Значит, вы очень плохо знаете его сексуальную природу. Он тоже зажат. Это уже вопрос, смотрите, к каме, к технологиям. Как раскачивать Буратино. Буратино деревянный надо оживить. Это сейчас просто долго вот можно говорить. Но идея такая, что проблема, вы ожидаете, а он не может. Начните включать. Попробуйте. Подумайте об этом. Вы представляете, что вот начиная с того, что он пришел. Он пришел, увиделся, опа, женщину такую интересную. Это кто, жена? Да. И гирлянду ему так раз нашел. И цветы, бога моего. А откуда вы знаете? Может, он еще не пробовал никогда этого. Вот вопрос заключается в том, что вы своего партнера должны хорошо знать. Что любит, что изучать. Может, кто-то другой любит, что ему нравится. Надо найти момент. Для этого существует разнообразие. Это. О, вот это залез. Вот это понравилось. Почему я говорю, что кама – это искусство? Понимаете? Сразу не разберешься. А вы что думаете? Все мужчины думают, каждый мужчина думает, что он умеет управлять женщиной, он так думает. Но он не знает о ней ничего. Так, хорошо. Я никому не доверяю. Следующая песня. Про любовь, понятно, лечит с помощью камы. Я никому не доверяю. Что делать? Но не доверяю никому. Откуда такая мысль идет? Все женщины, они такие. Слово «все». Чтобы сделать вывод, что женщины все такие, нужно переспать со всеми женщинами мира. А их сколько? 4 миллиарда. Они же все продажные. Проживи со всеми 4 миллиарда. Почему ты говоришь, что все женщины всего земного шара такие? Или все мужчины такие? Ты просто две женщины у тебя были ненормальные, потому что ты тоже не совсем меняемый. И ты сделал вывод о всех женщинах мира. Что они все продажные. У тебя было две всего. Это рождается, или наоборот, все мужчины на букву К, да? Это рождается из негативного опыта. Смотрите, негативный опыт. Поэтому вам нужно, вот если вы подозреваете, вам нужно получить противоположное. Что такое противоположное? Не надо торопиться снова жениться. Не надо. Или замуж снова выходить. Нужно получить сначала позитивный опыт. Разобраться, в чем была причина, значит, это исправлять. А не выводы делать, что мне не повезло. Подозрение будет уходить. И что есть очень много людей, которым мужчины делали плохо в жизни. Есть мужчины, которые женщинам вредили. Что тебе на них обижаться? На всех женщин мира? Это обида, которая переброшена на весь пол.
Личности-то разные. Есть негодяи, есть хорошие люди. Вас оскорбили где-то там на рынке, какой-то там, может быть, кавказец вас оскорбил, вы считаете, вот они все такие. А я жил на Кавказе, вижу, что не все такие. Очень хорошие люди есть. Великолепные люди есть. Мне вообще одна семья, грузины, подарили дом. Взяли и подарили. Понимаете? Так. Я не мог поверить, что такое может быть, да. Даже ключи. Дорогой. Спасибо. За помощь. Понимаете? Ну что тебе говоришь, что все такие? Никогда не говорите все. Следующее слово. Никогда не говорите никогда. Я никогда больше не буду замуж. Никогда, никогда. Раз, два, три. Через 3 года. Никогда, никогда, никогда. Одно слово никогда, 1 год. Раз, два, три. 3 раза сказал, никогда 1 год. Твое никогда произойдет. Вот такая техника. Смотрите дальше. У кого, допустим, ну давайте сами пример. Про шарманщиков. Ну, про шарманщиков. Пример ваш, приведите, время идет. Быстрее. Просто давайте. А что такое силы? Психической силы нет. Психической, да. Физической-то есть, психической нет. Означает, вы устали. От чего? Или от кого? Надо разобраться, от чего пошла усталость. Вот объект вашей медитации. Лично. Не только медитация. Однонаправленная мысль переводится. То есть надо понять, где причина, от чего я устал. Получить прямо противоположное. То есть идея такая, баланс. Если тут перекос, делаем баланс. Если тут перекос, сюда баланс. Страхи. Кто боится, поднимите руку. Ну, это очень распространенное чувство страха. А чего вы боитесь? Что? Ребенка? Надо разбираться, в чем причина. Либо это ваше детство, либо это какие-то прошлые жизни. Это вопрос решается уже в гороскопе. Сами не разберетесь. Вот в данном случае требуется помощь извне. Или чтобы хотя бы вам дали направление мысли, где вы сами докопаетесь. Для этого существует вот эта психотерапия. Йога – это и психотерапия, по большому счету. Если так разобраться. Разные названия, но это уже вещи. Какие еще страхи есть? Нищеты. Нищеты рождается из глубокого непонимания. Непонимание, что когда вы родились, даже какого цвета у вас будет шар сегодня на шее, уже определен. Я это убедился лично. Есть один пророк в Индии, и там есть свитки всех живых существ. Это много раз было. То есть ваша судьба уже написана. 5300 лет назад. При Гумоне. Я туда приезжал 6 раз. И каждый раз он меня так вот доставал бумагу и говорил: первая пойдет женщина, ее будут звать так-то, так-то. Прием начнется в 3 часа. Заходит. Бам! Заходите. Таша. А откуда твое имя? Вот, переводчик. Все написано. Поэтому я боюсь быть мамой, и я не смогу содержать ребенка. Не вы будете содерживать. А кто сейчас содержит работу вашего сердца? Ну, так нет смысла, поймите, что, а как я буду жить в будущем? Кто из вас, поднимите руку, ладно, сам подниму руку. Когда я учился в школе, я мог себе вообще такое представить. Я вообще говорил, что я считал, что учитель – это самая мерзкая профессия, которая только может быть. Ненавидел галстук. И вообще, мальчик странный очень. Как его вообще земля носит. Понимаете? Бога какой-то Индию буду ездить, какой-то астрологию. Вот могут вы подумать это? Однако это произошло и происходит дальше.
У вас у всех такая история была. Могли бы вы подумать, что кто не из Москвы, поднимите руку. Не из Москвы родом. Ну, родом не из Москвы. Вы могли подумать, когда учились там в школе, что будете в Москве, вот здесь сесть, слушать какие-то веды? Это ж... А это не планировали, а может, вас отправили сюда за этим. Понимаете, мы, конечно, какой-то выбор свой делаем, но все-таки общая тенденция жизни направлена не. Если вам не положено быть нищим, вы никогда не будете. Если вам не положено иметь мужа, никогда, тоже другой вопрос. Но нет такого жесткого наказания, не препятствия. Можно изменить судьбу, нужно опять причину. Поэтому бояться будущего, что я буду нищим, нет смысла, потому что как только вы родились, и тот, кто дал эту жизнь, он уже знает, как она будет протекать. Это вопрос даже не веры, это вопрос понимания этих вещей. Если вы будете внимательны по жизни, вы это поймете, что все складывалось так, как складывалось. Проанализируйте каждую свою жизнь. Вы увидите, что вы только поймете, почему происходили те или иные события назад, если посмотреть. И сейчас вам понятно, что если бы не было вот тех событий, не было вас сейчас здесь, здесь, и вот здесь, и вот здесь. По поводу страхов. Я, когда стал изучать астрологию, у меня очень много страхов ушло. Нельзя сказать, что полностью они ушли. Все-таки мы люди. Есть человеческие факторы, конечно, но такого тотального такого страха уже нет. Все, последний вопрос. Но они такие более скрытого характера. Ну, за такие лекции могут и ребята прийти и сказать, ты что тут учишь? Читаю, но физиогномика это все-таки после хиромантии должно идти, после астрологии, потому что это уже работа с тонким телом. Это внешне. Глазам можно информацию снимать. Да, просто по одним глазам. Но опять же, это очень специфичная вещь, но не имеет популярности. То есть зачем простому человеку это нужно знать? Это хорошо психологу, врачам, учителям даже. Вот из таких вот узкой специальности. Анализ. Самое первое, что требуется, это успокоить чувства. Потому что когда вас начинают чувства расшатывать, вот эти эмоции, обида, злость там, или просто удивление, любая эмоция, вас начинает расшатывать, и ваш ум начинает опираться на льдину, которая плывет. Куда она уплывет, непонятно. Поэтому есть очень простое упражнение, элементарное, это называется пингала, если говорить по-китайски, это тоже, да? Сушумна, центральный канал. Здесь слева минус, право плюс. Нет, да. Женская энергия левая, правая мужская. Вы не задумывались, почему у вас в носу перегородка? Ну, смотрите, сколько вы с носом живете, никогда не задумывались. Но если просто туда втягивать воздух, как в хобот, и то у меня перегородка есть. Зачем туда перегородка? Просто закачивать кислород туда. Нет. Левая сторона, можно сейчас проверить. У кого-то работает левая, у кого-то работает правая. Активно. Вот у меня сейчас правая. Легче дышится. А потом она будет меняться. У каждого человека свой ритм. Она меняется то налево, то направо. Налево, то направо. Можно и переключать. Сейчас просто нет времени показывать. Можно переключать самим. Есть такая наука, называется свара-йога. С помощью дыхания. Почему я вам говорю, что через левую ноздрю входит инская энергия, лунная, женская, энергия покоя. И, кстати, кровь тоже делится на венозную и артериальную. Знаете про это? Когда поток воздушный входит в тело и выходит, то есть, смотрите, все думают, что сердце работает. На самом деле не совсем так. Прана в крови движется и движет сердцем. Сердце как этот карбюратор. Пум-пум-пум. Но движение-то прана идет.
Почему я это вам рассказываю? Вот когда какое-то возбуждение эмоциональное, там, гнев, обида, это янские эмоции, янские, я уже начинает грузиться, что правая сторона. Поэтому очень часто, у кого янь перегружен, страдает правая сторона. Вообще просто можно поверить, нажмите сюда вот на ямочки, вот здесь. Здесь в бровях есть ямочки, вот здесь. Так слегка пальцем нажмите до легкой боли и почувствуйте, какая из них больнее. Какая из них больнее? Левая. Если у вас левая, то у вас сейчас перегружена инь. Инь перегрузил. Внутренние вопросы. А янь это внешние. Левая сторона все успокаивает. То есть это огонь, это вода. И когда у вас дисбаланс, сначала на уровне эмоций это происходит, ума, потом переходит на физику. Поэтому у кого-то по правой стороне болячки копятся, у кого-то по левой копятся. И можно как еще проверить? Станьте, вот эта поза дерева, видите, йогическая, на одной ноге вот так вот. Знаете, зачем это нужно? А вы проверяете баланс. У вас раз кинуло на левой ноге в сторону. Означает, у вас слева не в порядке. На правую стали стоите, с на левой кидает. Попробуйте дома, потренируйтесь. И вы вот так вот стоите и пытаетесь с помощью дыхания балансируете. Когда у вас инь и янь прошли в равновесие, во-первых, это здоровье давать. Первое. Во-вторых, у вас будет сразу все души будут восстанавливаться. Ум войдет в покой, и вот с этого момента вы входите в медитацию. С помощью физических упражнений вы можете даже просто вот так и остановил ум. Ум можно остановить. Знаете, это упражнение баланса, да, лево-право, дыхание. Это уже йоги вам объяснят, как это работает, упражнение лево с правым. Кого не хватает лево, дышим левой стороной, не хватает право, дышим правой стороной. Каждому все индивидуально. Никакой общей темы не бывает. Понимаете? Дальше что происходит? Вот здесь посередине находится канал Шивы, канал космоса. Вот он. Если вы закроете свои уши, вы услышите такой звук. Ну, в берушах кто-то спал. Вы знаете, что многие люди не могут в берушах спать? Ему шум мешает. Он заткнул уши, чтобы спать, а ему шум мешает. Что за шум ему мешает? Вот это слово «сушумно» переводится с шумом. Слышали все, да, шум? Такой. Это, слушайте, есть. Вы же жива. Если его не будет, то только покойника не будет. Шум, если есть у вас шум посередине, это означает, идет поток праны. Видите? Звук трубы. Это звук праны. Звук йоги многие читают туда. Ну, они не понимают. Что ты омкаешь, корова что ли, учишь? То есть задача какая? Ты, знаете, ввел в баланс левое полушарие, правое полушарие, сел спокойно, сосредоточился и начинаешь вот на этот. Знаете, как камертон настраивается? Струна и камертон. Я показываю. Не так. О, совпало. Вибрацию и вошли в канал. Дорогие мои, если войдет в этот канал, на вас время действовать не будет. Все. Потому что время работает только слева и справа. Прошлое, будущее. А сейчас вот настоящее. Нет времени. Вот почему йоги могут долго жить. И как только вы вошли в этот канал, у вас открывается что? Ясное видение. На самом деле нет тут никакого третьего глаза. Не открывается там ничего. Тут есть черепная коробка. Открывается во внутреннем канале, а не в голове. Ум становится как лазерный луч. И вас больше не беспокоит настоящее, прошлое, будущее. Мы сейчас здесь. Пример. Пример, у вас с левой стороны, вот с левого полушария, вот здесь, перегруз цвет Луны.
Болит шея вот здесь? Да, или горло. В этой части. С этой. Правой. Угу. Затылок вот здесь. Есть небольшое смещение позвонка. Делали рентген? Нашли. Рентген. Не этими глазами. Вот этим. Надо дышать, прекратить. Вот это вот. Ничего не соображаю. Либо левый, либо правый. Бешеный стол. Понимаете? То есть ты никак не можешь войти. Поэтому, когда вы дышите ровно, вы входите в баланс. Поэтому вы можете достичь такой ситуации. Просто элементарной пранаямой. Просто, но каждый день. Научитесь эти все вещи видеть, чувствовать. Ничего сложного здесь нет. Успокойте ум. Понимаете идею? Вы можете анализировать любую ситуацию в спокойном состоянии ума. Непредвзято. Это маленький пример привел. Я уже не говорю, что можно закрытыми вот так вот кулаками сказать, как у вас линии нарисованы. Потому, допустим, я такое делал, что по телефону, где чего? В Америке был такой случай. Для них это чудо было. Ничего чудного. Он же говорит, как зовут вашего сына? Иван. Угу. Иван. Папа, она с ним связалась, ты на него вышел, на Ивана. Начинаешь его видеть. Ничего в этих мистических силах нет такого сверхъестественного. Просто ты знаешь, как работают принципы эфира. А что есть состояние? Не колебайте его. И вы будете все видеть. Видите, как чувства не дают правильной оценки? Вы говорите, зачем вам йога нужна по жизни? Вот. Вот практически применение. Вы будете спокойны, как в танке. И напоследок хочу сказать, что чувство, когда думают. Напоследок хочу сказать, что я сейчас не призываю всех ломануться в йогу, хотя это неплохо, но возраст здесь не имеет никакого значения. Хотя бы поинтересуйтесь этим. Тут в Москве есть много интересных школ, поинтересуйтесь. Очень простые вещи, упражнения могут привести вам, дать вам очень хорошие результаты. Не надо делать много, надо делать одно, но качественное. Так вот, в окончании вышесказанного, вот эти все конфликты, по большому счету, они строятся на вот этих вот перекосах. Если человек разобрался с этими перекосами, уравновесил себя, он становится кем? Просветленным. Пойдет счастье, любовь, все остальное. Чего? Спасибо вам большое.